ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Мир Божий вам, дорогая церковь. Soyez avec la paix, l'Église de Dieu. Мы все пришли сюда, и я попросил бы всех, кто пришли на служение, заходите. У нас начинается наше служение. Служение нашему Господу. Если вы еще ведете какие-то беседы, самая главная беседа будет проходить сегодня здесь. Она будет проходить между вами и Иисусом Христом. Иисус что-то будет говорить нам. Приходите, берите ваших детей, не оставляйте детей сзади. Дети те, которые должны прийти к Иисусу, так говорил и Господь. Он говорит, приведите своих детей. Oui, les enfants, le Seigneur demande à ce que vous amenez vos enfants pour le culte au Seigneur. Знаете, Иисус всегда спрашивал, Vous savez, Jésus a toujours demandé, какая ваша цель, quel est ton objectif когда вы идете за Ним. quand vous le suivez? Он спрашивал, когда люди ходили к Иоанну, он говорит, что вы там смотрели? Траву, которая колеблется. Il demandait aux gens quand il allait voir Jean-Baptiste, qu'est-ce que vous allez voir là-bas? И в Луки 11 главе, Dans l'évangile de Luc, le chapitre 11, с 29 стиха по 32, я прочитаю это все, и потом мы послушаем перевод. je vais lire du verset 29 au verset 39 et par la suite nous allons écouter la traduction. Когда же народ стал сходиться во множестве, он начал говорить, род сей лукав, он ищет знамения, и знамения не дастся ему, кроме знамения Ионы пророка. Ибо как Иона был знамением для ниновитян, так будет Сын Человеческий для рода сего. Царица Южная восстанет на суд с людьми рода сего и осудит их, ибо она приходила от пределов земли послушать мудрости Соломоновой. И вот здесь больше Соломона. Ниновитяне восстанут на суд с родом сим и осудят его, ибо они покаялись от проповеди Иониной, а вот здесь больше Ионы. Comme le peuple s'amassait en foule, il se mit à dire, cette génération est une génération méchante. Elle demande un miracle, il ne lui sera donné d'autre miracle que celui de Jonas. Car de même que Jonas fut un signe pour les Ninivites, de même le Fils de l'homme en sera un pour cette génération. La reine du Midi se lèvera au jour du jugement avec les hommes de cette génération et les condamnera, parce qu'elle vint des extrémités de la terre pour entendre la sagesse de Salomon. Et voici, il y a ici plus que Salomon. Les hommes de Ninive se lèveront au jour du jugement avec cette génération et le condamneront parce qu'ils se repentirent à la prédication de Jonas. Et voici, il y a ici plus que Jonas. Не очень популярное начало. C'est pas un début qui est populaire. Народ начал сходиться. Les peuples ont commencé говорит, à se disperser. Вы лукавые. Il dit, mais vous êtes en train de mentir. Вы услышали только что здесь были чудеса, Vous avez juste entendu qu'il y avait des miracles ici. и поэтому бежите смотреть. Et voilà pourquoi vous êtes venus voir. Но он говорит здесь, Il dit ici, сегодня здесь, aujourd'hui ici, здесь на этом месте ici à cet endroit, будет звучать мудрость il va avoir la sagesse. больше, чем Соломонова. Une sagesse plus que celle de Salomon. Потому что эта мудрость Et parce que cette sagesse, из Слова Божьего. c'est la sagesse qui vient de la parole de Dieu. Какая наша цель, когда мы пришли сюда? Quel est notre objectif quand nous venons Когда ici? мы проснулись, Et quand nous nous sommes réveillés. мы расчесались, умылись, Et nous nous sommes préparés, nous nous sommes lavés, одевались. Для чего мы? nous nous sommes habillés. C'est pourquoi nous avons fait tout cela. Какая цель всего этого? Quel est l'objectif de tout ce que nous avons fait depuis le matin? Увидеть, обнять кого-то? De voir quelqu'un, d'embrasser qui que ce soit. Это хорошая цель, C'est un bon objectif но aussi. это не главное. Mais ce n'est pas ce qui est de plus important. Попеть хорошие песни, Chanter de bonnes chansons, послушать, écouter, насладиться хорошим кондиционером. être dans un endroit là où l'air est conditionné. Это хорошие какие-то могут быть сопутствующие цели. Ça peut être des choses qui peuvent aller ensemble. Но главная наша цель Mais notre objectif principal, – это слышать мудрость Божью. c'est d'entendre la sagesse de Dieu. Иметь диалог с Богом. Avoir le dialogue avec Dieu. Мы будем сейчас славить вместе с группой. Et nous allons maintenant adorer ensemble avec le groupe de louanges. Пусть наши сердца прославят Et Господа. que nos cœurs puissent adorer Dieu. Если мое сердце славят, уста мои не могут оставаться быть закрытыми. Et si mon cœur est en train d'adorer,
ma bouche ne peut pas demeurer fermée. Если я сокрушаюсь внутри, мои глаза не могут быть сухими. Et si je m'humilie à l'intérieur, mes yeux ne peuvent pas être fermes. Придите пред Господа такими, какие вы есть. Venez devant le Seigneur comme vous êtes maintenant. Он говорит здесь, сегодня, Il dit ici, maintenant, есть покаяние, il y a la possibilité de se repentir. есть мудрость Il y a la sagesse. и есть покой для ваших сердец. Il y a la paix pour vos cœurs. Давайте мы встанем, будем молиться и славить нашего Господа. Maintenant, nous demandons debout, nous Дорогой allons prier. Господь, Nous allons glorifier notre Seigneur. спасибо Тебе за сегодняшнее утро. Спасибо, что Ты пришел, Господь, сюда, чтобы обнять нас, чтобы утешить нас, чтобы дать покой нам, Господь Иисус. Я благодарен Тебе, Господь, за жертву на Голгофском кресте, посредством которой мы имеем вход в небеса. Аллилуйя, Господь. И сегодня наши сердца, и мы, наши уста, умы наши будут славить Тебя, будут прославлять Твое святое имя. Говори к нам сегодня слово, которое Ты приготовил для наших сердец. Пусть оно как меч обоюдоострый разделяет, Господи, отрезает то, что не нужно, исправляет нас. Там, где нужно, врачует, Господь Иисус. Мы просим Тебя, прибудь с нами, а из наших уст всегда и вовеки пусть несется Тебе хвала великому, славному, нашему Отцу. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Доброе утро, драгоценная церковь. Этот день сотворил Господь для радости и для веселья. Амин. Мы будем радоваться и веселиться, потому что Он дал тебе этот шанс, Он дал тебе дыхание жизни, Он дал тебе свою благодать, Он подарил тебе свое спасение. И это уже большой повод для радости. Амин. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Ты один достоин принять величие и честь. Tu es le seul qui mérite de recevoir l'honneur, l'adoration. Мы превозносим Тебя на этом месте. Nous t'élevons dans cet endroit. Ты Бог, Tu es Dieu и нет подобного Тебе. et nul n'est comparable à toi. Спасибо Тебе за свет нового дня. Merci pour la lumière de cette nouvelle journée. Спасибо Тебе, что мы обновлены по милости Твоей. Merci que nous avons été renouvelés par ta grâce. Спасибо, что Ты оживил нас сегодня. Merci que tu nous as vivifiés aujourd'hui. Благодарим, что мы просто имеем эту честь знать Тебя. Mais nous te remercions parce que nous avons cet honneur de te connaître. Драгоценный Бог. Bien, cher Dieu, Все, чем мы являемся, или кем мы являемся, мы приносим пред Тобой. tout ce que nous avions et tout ce que nous sommes, nous amenons devant toi. Ничего не скрыто от Твоего лица. Rien n'est caché devant ta face. Все обнажено. Tout est révélé. Ты знаешь нас наизнанку. Et tu nous connais à l'envers. Спасибо Тебе, Господи Боже, Nous te remercions, Seigneur Dieu. что Ты продолжаешь любить каждого из Et нас. tu continues à aimer chacun d'entre nous. Ты продолжаешь не просто любить, но также принимать каждого из Tu ne нас. continues pas juste à aimer, mais à recevoir chacun d'entre nous. Мы воздаем Тебе величие. Et nous t'élevons tout l'honneur. Ты великий. Tu es grand. Ты превознесенный Бог. Tu es un Dieu élevé. Ты превознесенный Царь. Tu es un roi élevé. Во веки живой. Dans les siècles, tu es vivant. Мы благодарим, что Твое Слово оживляет Nous нас. te remercions parce que ta parole nous vivifie. Твое Слово животворит. Ta parole apporte de la vie. Даже в те сферы, Господь, где, казалось бы, там уже нет надежды, Твое Слово, оно оживляет. Même dans les sphères là où on disait qu'il n'y a plus d'espoir, qu'il y a quelque chose, mais ta parole vivifie. Потому что нету границ, нет предел возможностей Твоего Слова. Il n'y a pas de limite ou de la capacité et de la possibilité que ta parole agisse. Благодарим, Nous te remercions что мы имеем эту возможность и эту честь et que nous avons cette possibilité et cet honneur находиться здесь, пребывать в Доме Твоем. de se trouver
trouvé dans ta maison который есть столб и утверждение истины. et qui est celui qui confirme la vérité. Это дом хлеба. C'est la maison du pain. И нам нужен твой хлеб. Et nous avons besoin de ton pain. Нам нужна эта манна, шедшая с небес. Et nous avons besoin de cette manne qui vient du ciel. Ты, Иисус, нам нужен. Jésus, nous avons besoin de toi. Словно как в пустыне, Comme израильский dans народ, le désert, le peuple d'Israël, они нуждаются в мане, ils avaient besoin de la manne и они должны это делать ежедневно. et ils devaient le faire chaque jour. Точно так же сегодня De la même façon мы qu'aujourd'hui, нуждаемся в Тебе, nous Иисус. avons besoin de toi, Jésus-Christ. Ты хлеб, шедший с небес. Tu es le pain qui Мы vient du ciel. нуждаемся в Тебе. Nous avons Мы besoin de нуждаемся в Тебе, Иисус. Nous avons besoin de toi. Нету никто важнее в нашей жизни. Personne n'est plus important dans notre vie. Ты восхитительный, Tu Иисус. es Jésus qui a été ressuscité. О, мы благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions, Jésus. Ты хлеб, Tu es le pain шедший с qui небес. vient du ciel. Ты тот хлеб, Tu es ce pain который мы жаждем, que nous avons besoin, от которого мы хотим питаться de celui que nous voulons nous nourrir, для нашего духа. pour notre esprit. Да, Oui, ибо не только хлебом единым, этим материальным хлебом будем жить, c'est pas seulement nous allons vivre de ce pain matériel, но также и хлебом настоящим, который приходит с неба. mais de tout pain et pain véritable qui vient То du есть ciel. от Слова Твоего. Ça veut dire de ta parole, Для того, чтобы наш духовный человек, он укреплялся. pour que notre personne spirituelle puisse se Он fortifier, становится сильным. devienne fort, Он будет способен противостоять qu'il soit capable de résister всем козьям противника. à toutes les attaques de l'ennemi. Благодарим Тебя, Nous te что remercions Твое Слово в нас que есть. ta parole demeure en nous. Благодарим за Слово Твое, Nous te remercions pour ta которое parole Ты высвобождаешь в церковь своей. que tu as libérée dans ton église. Благодарим за Слово, которое Ты даешь нам, когда мы ежедневно читаем Слово Твое. Nous te remercions pour ta parole que tu nous donnes quand Ибо nous читая Слово, nous lisons ta parole. мы открываем Тебя. Nous nous révélons à toi. Читая Слово, Quand nous мы lisons la parole, видим Тебя. nous te voyons. Читая Слово, Quand nous lisons la мы parole, питаемся. nous nourrissons. О, Господь, спасибо Тебе. Oh Seigneur, merci à toi. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Мы благословляем это служение. Bénissons ce culte. Благословляем друг друга прямо Bénissons сейчас. les uns et les autres. Благословляем наш город. Bénissons notre Людей в нашем городе. les gens qui sont dans notre vie. Провозглашаем, Господь Бог, Nous déclarons Seigneur Твое Jésus, господство que ta над Seigneurie нашим городом, над этой провинцией, над этой страной. Мы провозглашаем господство Иисуса Христа из Назарета. nous déclarons la Seigneurie de Jésus-Christ de Nazareth. Да, Иисус, Oui, Jésus. все царства земные, они ничто. Tous les royaumes du ciel. Но наш vont Бог, arrière. Notre Dieu, Наш Бог, Notre Dieu, Он небеса сотворил. c'est lui qui a И créé Он le все ciel. держит рукою крепкою своею. tient tout par sa main puissante. О, мы возвеличиваем Тебя. О, nous t'aimons. Мы возвеличиваем Тебя. Nous t'aimons. Спасибо Тебе, Nous te что Ты disons merci. Господь в этом Que tu городе. es le Seigneur dans Спасибо cette Тебе, что все царства тьмы, они под ногами Твоими. Nous te remercions parce que tous les royaumes des ténèbres sont sous tes pieds. Благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions Jésus. Благодарим Тебя, Nous te Иисус, remercions Jésus. за каждого человека Pour chaque в personne нашем городе. dans notre vie. Да, Господь, Oui, Seigneur. Ты любишь людей. Tu aimes les gens. И Ты желаешь Et tu désires спасения каждого le человека. salut de chacun d'entre eux. Да, Господь, Oui, Seigneur. Ты желаешь, Tu désires чтобы каждый que chacun спасся, soit и чтобы sauvé. он Qu'il возрастал в познании puisse Тебя. grandir Он dans ta укреплялся в connaissance. духе. Et qu'il Он puisse se укреплялся fortifier dans посредством la Слова Et Твоего. par ta parole, О, мы tu sois благодарим fortifié. Тебя. Oh, nous te Мы remercions. благословляем каждую поместную церковь в нашем Bénissons городе. chaque église locale Каждого dans notre vie. служителя, Chaque serviteur, каждого пастора, chaque pasteur, каждого христианина, chaque chrétien. каждого человека мы благословляем. Nous bénissons chaque personne. Пусть церкви укрепляются, Que les églises se пусть fortifient. церкви растут, Que les églises пусть se церкви умножаются, Que l'église и пусть se Царство grandisse. Божие Que le royaume расширяется. puisse s'élargir. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci. Говори в сердцах наших Parle сегодня, dans nos cœurs aujourd'hui. в сердце каждого из Dans le нас. cœur de tout un chacun. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia.
Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Slava Bogu, dai Bogu большую Gloire славу. à Dieu. On acclame le Alléluia. Seigneur. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу, дорогие Слава братья и Богу, сестры. bien-aimés. Спасибо большое, прославление, пусть Бог вас благословит. Un grand message du groupe d'adoration. Que le Seigneur vous bénisse. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог вас благословит. Asseyez-vous s'il vous plaît. Que le Seigneur vous bénisse. Амен, амен, Amen. амен. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à И Dieu. молодежь, пожалуйста, я знаю, что у вас будет свое собрание сегодня. Les jeunes, nous savions que vous allez avoir votre culte Поэтому, maintenant. пожалуйста, молодежь, вы можете выйти, у вас также будет свое собрание. Voilà pourquoi les jeunes, vous pouvez sortir, vous allez avoir votre réunion, votre culte. Амен. Amen. Рад вас видеть, Je suis content de vous voir потому что, parce que знаете, мы, каждый живет у себя, мы проходим, возможно, дома различные ситуации, chacun habite chez lui. Nous passons certainement à la maison différentes и situations. всегда Et toujours, приятно, когда мы можем встретиться вместе, c'est agréable quand nous pouvons nous rassembler ensemble. потому что каждый проходит, возможно, какие-то определенные сражения. Parce que chacun passe certainement certains combats И сражения, они разные. et les combats sont différents. И не всегда написано на лице или у человека, что он проходит то или иное сражение. Il n'est pas toujours écrit sur la face d'une personne qui passe tel combat ou tel combat. Знаете, Vous savez, есть люди, конечно, которые ты встречаешь, ты можешь чувствовать, что, ну, как сказать, ну, сильное сражение у человека. et il y a des gens que tu peux rencontrer, tu peux voir qu'il est en train de passer des combats difficiles. Но есть также другие люди, ты встретишь, просто ты не чувствуешь это, Et il y a d'autres personnes que tu vas voir, tu ne vas pas sentir cela. просто потому что это люди, которые, они обычно не, как сказать, они имеют эту способность контролировать себя, свои эмоции, или же понимать, что проблема не должна быть моим лицом. Et ce sont ces gens de personnes qui ont la capacité de contrôler leurs émotions, qui comprennent que leur problème ne doit pas être leur face. Знаете, проблема не должна олицетворяться со мной. Les problèmes ne doivent pas s'afficher avec moi. Да, у меня есть проблема, но я не проблема. Oui, j'ai des problèmes, mais je ne suis pas un problème. Амин. Аминь. Это важно. Поэтому, C'est когда мы important. встречаемся вместе, Voilà pourquoi quand nous nous rencontrons ensemble, всегда радостно увидеть друг друга, c'est toujours agréable de voir les uns радостно les autres. приветствовать друг друга, C'est toujours agréable de saluer потому что les ты не autres. знаешь, как он встал, Tu ne sais pas comment il s'est levé. как он провел ночь. sais pas comment il a dormi. Слава Богу, что мы увидели сегодня. Gloire à Dieu qu'on s'est vu aujourd'hui. Поэтому за все мы благодарим Господа. Voilà Аминь. pourquoi pour tout nous remercions le Seigneur. Поэтому я говорю, что я рад вас видеть, Voilà правда. pourquoi je dis que je suis très content de vous voir, c'est la vérité. Аллилуйя. Alléluia. Бог хороший. Dieu est bon И Он прекрасен. et il est И merveilleux. мы также благословим те, которые онлайн с нами, Et nous bénissons également ceux qui sont avec nous en ligne, или же те, которые потом будут смотреть. ou bien ceux qui regarderont cette prédication par la suite. Это, знаете, Слово Божие Et c'est la parole de Dieu. распространяется различными путями. Et on peut la transmettre de différentes manières. Мы, которые на собрании здесь, Nous qui sommes ici au culte, и, конечно, есть также те, которые по тем или иным причинам не могут быть в какой-то et церкви, bien sûr que d'autres personnes, pour telle ou telle raison, ne peuvent pas aller dans l'église. потому что я не сторонник, так скажем, как правильно выразиться, интернет-церкви, я не сторонник. Je suis ceux qui pensent qu'il faut vraiment être seulement dans une église qui est sur Но Internet. я понимаю, что интернет также является благословением, может благословить себя через служение какое-то. Mais je comprends aussi que l'Internet est une bénédiction, que le culte au travers de l'Internet. Моя позиция проста, Ma position là-dessus что Бог сотворил церковь, a créé l'église, и в церкви есть люди, et à l'église il y a des gens, и, скорее всего, et Бог, certainement, который является Творцом всего видимого и невидимого, Dieu qui est le créateur de tout ce que nous voyons et de ce que nous ne и voyons Он, pas. который сказал, нехорошо быть одному, Et lui qui a dit que ce n'est pas une bonne chose d'être seul. наверное, Certainement. нужно это брать не только в смысле семьи. Брат, frère, ce n'est pas juste du point de vue de la famille. Потому что если мы возьмем с вами как люди, Mais parce que si nous prenons avec vous comme мы можем понимать, что самое лучшее nous pouvons comprendre que ce qui est de meilleur, место, где может быть человек, l'endroit là où une personne doit se trouver, самое
потрясающее, увлекающее, великолепное место un très bon endroit, un endroit agréable pour une personne, это в присутствии Бога. c'est dans la présence de Dieu. Amen. Amen. И мне так кажется, что это так. Et c'est moi qui Это в j'ai Божьем l'impression que c'est присутствии. comme ça, c'est dans la présence de Dieu. Но Mais вместе с тем, ensemble avec ça, Бог, в Dieu. присутствии которого нам должно быть намного превосходнее, la présence qui devrait être beaucoup plus grande pour nous, Он сам говорит, lui-même il déclare, что нехорошо человеку быть одному. c'est pas une bonne chose qu'une personne soit seule. Вы понимаете, то есть человек, который находится в присутствии Божьем, Бог говорит, La personne qui était dans la présence de Dieu, Dieu dit non, non, non. значит, кроме Бога, тебе нужен человек тоже. Il dit qu'à part Dieu, tu as besoin d'une personne aussi. Аминь. Amen. Это не я сказал, это Бог сказал, что нехорошо. C'est Dieu qui a dit que c'est Хотя, pas une bonne chose. что мне нужно, как Давид говорит, что мне, больше, как, есть такая песня, больше мне ничего не нужно на земле, есть такая песня, да, только Бог, Бог, да. Il y a une chanson qui dit que Я je слова n'ai не besoin de помню. rien sur la terre, c'est seulement Dieu, c'est seulement Dieu. Я только есть, больше там ничего не нужно на земле. А? Ça dit Как? une chanson qui dit que j'ai plus besoin de choses. Да, только ты, все, Seulement да, Господь говорит, toi, да, j'ai besoin я de toi. тебе, да, я нужен moi, тебе, tu as но besoin тебе de также moi. нужен твой сосед. Toi aussi, tu as besoin de ton voisin. Тебе нужен, поймите, это так, Tu comprends? C'est comme ça que ça doit être. потому что это сам Бог сказал, Parce que c'est что Dieu le нехорошо Dieu. человеку быть одному. C'est pas une bonne chose qu'une personne soit seule. Это важно, значит, C'est то important. общение, которое мы имеем. Ça dit c'est cette communion que nous avions. Аминь. Amen. Итак, И название моей темы сегодня Le thème de ma prédication aujourd'hui, – постоянство, качество верных людей. la vertu des personnes sages, Постоянство, la constance, la constance, качество верных людей. La constance est la vertu des des sages. personnes fidèles. Fidèles. Amen. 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 Итак, мы с вами будем говорить именно о постоянстве. Vous et moi, nous allons parler de la persévérance dans la Библия constance. говорит нам в книге Деяния апостолов 2 главу, La Bible déclare dans le livre d'Apôtres, le chapitre, l'acte des Apôtres, le chapitre 2, le verset 42. это стих, который мы много читали, Et c'est un verset que nous avons lu beaucoup. но мы прочтем 41 стиха, это будет лучше. Et nous allons lire le verset 41. Итак, охотно принявшие слово его крестились. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés. И присоединилось в тот день душ около 3000. Et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. И они постоянно пребывали в учении апостолов, Et ils persévèrent dans l'enseignement des apôtres, в общении et la communion и преломлении хлеба et la fraction du pain и в молитвах. et dans la prière. Аминь. Amen. Вот, это основные 4 таких столбов, на которые как бы церковь строится. Et là-bas, nous avons 4 colonnes sur lesquelles l'église se bâtit. Но если мы читаем внимательно эту главу, тут не только 4, на самом деле их 5. Et si nous lisons très bien ce verset, ce chapitre, il n'y a pas juste 4 Когда colonnes. мы читаем nous эту en avons главу, 5. это там 5 должен быть их. Il devait en avoir 5 ici. Потому что эти 4 колонны их обозначают, потому что прежде была евангелизация впереди. Et ces 4 colonnes, on les destine ici parce que par l'avant, au début, il y avait l'évangélisation. То есть спасли люди. Et les gens qui ont été sauvés, Поэтому церковь, фактически жизнь церкви, voilà pourquoi, de façon pratique, la vie de l'église, у нас должны быть эти 5, так скажем, ну, назовем так, 5 вещей. nous devrons avoir ces 7 choses, Евангелизация, l'évangélisation, как проповедь Евангелия, comme la prédication de l'évangile, всеми доступными путями. de tous les moyens possibles qu'on peut atteindre. У нас должно быть Nous devrons avoir учение, l'enseignement, общение, la communion, преломление хлеба la fraction du pain и молитвы. et la prière. Вот в основном Voici жизнь церкви. ce qui résume la vie dans l'église. Из этих 5, так скажем, вещей, которые я обозначил, De ces 5 colonnes que je viens de nommer, есть 3, которые в основном
направлены внутри церкви. Il y en a 3 qui sont dirigés à l'intérieur de l'église. Это учение апостолов, C'est l'enseignement des apôtres, это общение, о котором речь идет, c'est la communion dont on parle ici, и хлебопреломление. et c'est la fraction du pain. Две из них, 2 d'entre elles, они имеют отношение и внутри, и снаружи. ils ont la relation et à l'intérieur et à l'extérieur de l'église. Когда мы говорим о молитве, Quand nous parlons de la prière, молитва, la prière, она, да, может совершиться в церкви, но она выходит за рамками здания. elle peut être accomplie à l'intérieur de l'église, mais peut aller à l'extérieur des limites de l'église. Молитва не имеет границ. La prière n'a pas de limite. Она не ограничивается церковью. Elle n'est pas limitée par l'église. Когда говорю церковью и также зданием, но также людьми, которые составляют на самом деле церковь. Quand je parle de l'église, je parle de la bâtisse et des gens qui sont à l'église. Потому что, когда мы говорим о вечере, Quand nous parlons de la table du Seigneur, речь идет о церкви, то есть о верующих людях. là on parle de l'église, on parle des personnes qui sont sauvées, des Когда мы chrétiens. говорим об учении апостолов, Quand nous parlons de это именно l'enseignement des уверовавшим, apôtres, они теперь принимают учение для того, чтобы возрастать. et c'est ceux qui sont sauvés qui prennent maintenant l'enseignement pour grandir. Потому что мы знаем об этом, Parce que nous savions cela, что Библия говорит нам, que la Bible nous 1 déclare Тимофея, dans le livre 1 что Timothée Бог хочет, чтобы все люди спаслись. que Dieu veut que tout le monde soit sauvé. Это первый момент. C'est un premier moment. Но так есть продолжение Mais il y a également la continuité и достигали познания истины. et qui puisse connaître, arriver à la connaissance Но de в la другом месте vérité. написано, что истина достигается, познается со всеми святыми. Et qui d'autres endroits, il était dit que cette vérité doit être atteinte avec d'autres saints. Поэтому Voilà pourquoi спасение, только спасение, le salut, juste le да, salut. это цель Бога, Oui, c'est l'objectif de Dieu. но это не конец цели Бога. Mais ce n'est pas la fin de l'objectif de Dieu. Предназначение, то, ради чего мы спасаемся, Ce pour lequel nous sommes sauvés. конечно, это попасть на небо, да. Oui, c'est pour arriver au ciel. Но чтобы спавшись, Et pour qu'une personne qui est sauvée, мы достигали que nous puissions atteindre познания истины. la connaissance Вот de дальше la слово vérité. познание. La connaissance. То есть мы возрастали в познании. Que nous grandissons dans la И для connaissance. возрастания Et pour grandir, нам нужно слово, nous avons besoin de la которое parole мы называем хлебом. que nous appelons le pain. Нам нужен этот хлеб, который приходит с неба. Nous avons besoin de ce pain Это qui vient du Слово ciel. Божье. C'est la parole de Dieu. Поэтому Voilà pourquoi христианство le не christianisme останавливается только на покаянии. N'est pas juste au niveau du fait que je donne ma vie au Seigneur. Нет, Non. нет. Non. Бог хочет, Dieu veut чтобы люди спаслись. que les gens soient sauvés. Но это не конец. C'est pas la fin. И достигали познания истины. Qu'ils atteignent la connaissance de la vérité. Поэтому цель Бога для Voilà тебя, pourquoi l'objectif de Dieu цель pour toi, Бога для меня, l'objectif de чтобы Dieu ты pour и moi, я, que toi et мы moi, укреплялись, que nous soyons fortifiés, мы питали, que nous soyons мы nourris, питались, вернее, que nous soyons nourris, мы питали свой внутренний человек. et que nous puissions nourrir notre Я personne. говорю какие-то вещи, которые уже известны, казалось Je parle de бы, ces choses qu'on но a они нам l'impression qu'on нужны. connaît déjà. Nous Но avons они besoin. нам нужны. Et nous en avons besoin. Они нам нужны. Ils en avaient besoin. Важно, чтобы ты укреплялся Et c'est important que tu во sois внутреннем fortifié. Et человеке. dans ta personne intérieure, Но мы с вами vous et moi, сколько раз combien de мы fois питались, допустим, nous avons nourri, мы питались что-то делать. nous avons essayé de faire quelque chose, Мы принимали решения. nous prenons des décisions. Обычно самое решение, которое все принимают, большинство своем, Souvent, la décision que tout le monde prend dans l'ensemble, dans le général, процентов на 80, скажу. je dirais par exemple à 80%, С Нового года я начну спортом заниматься. au début de l'année, je vais commencer à pratiquer le sport. Очень часто, я не знаю почему, как-то так. Souvent, je ne sais pas pourquoi, mais c'est souvent comme ça. Я сказал 80%. J'ai dit Если не 80% больше. de personnes, si ce n'est pas plus. И люди принимают решение. Et les gens prennent cette décision. Это хорошо. C'est une bonne chose. Даже начинают. Et même ils commencent. Я даже знаю людей. Je connais même des personnes. Он даже заплатил за абонемент. Il a payé même pour l'abonnement. Он из своего дома вышел из дома, Il est sorti de sa maison. пошел, Il est parti. заплатил свои деньги Il a payé son за argent абонемент. pour l'abonnement. До сих пор зал его не знает. Jusqu'à présent, la salle ne le connaît pas. Но он заплатил. Mais il a payé. То есть было решение, Il y avait une décision. но мы с вами понимаем, что Et nous comprenons avec vous
Любое решение, которое не сопровождается действиями, N'importe quelle décision qui n'est pas accompagnée par les actions остается простым решением, va demeurer une simple décision. и ничего не меняется. Et rien ne va changer. Поэтому решение должно сопровождаться действием. Voilà pourquoi une décision doit être accompagnée par des actions. Но это не все. Et c'est pas tout. Если решение сопровождается действием, Et c'est une décision est accompagnée par les actions. но в этом нету дисциплины, Et dans cela, il n'y a pas la discipline. повторяю, то есть репетирую, решение должно décision. сопровождаться действием. Accompagnée par des actions. Амин, слава Богу. Амен. Но если Mais si потом оно не сопровождается именно дисциплиной, то есть, знаете, если ты себя не дисциплинируешь в том решении, которое ты принимаешь, et par la suite ici, toi tu ne te disciplines pas dans la décision один день в джим, et que tu iras un jour au gym, 8 дней кушаешь хорошо, 8 jours tu manges très bien, потом еще раз в день в джим, encore une fois un jour tu vas 2 au gym, недели празднуешь, 2 semaines tu fais la ну fête, вот tu fais как-то la так fête, получается. et voilà comment ça va se passer. Но нужна дисциплина. On a besoin de la discipline. Нужна дисциплина. Et on a besoin de la discipline. Ну, Mais дисциплина. la discipline, Что дает дисциплина? qu'est-ce que la discipline donne? Дисциплина дает тебе постоянство. La discipline te donne la constance. Амен. Amen. Дисциплина La discipline cette qualité comme la constance, оно нужно каждому из нас. chacun de nous en a besoin. Аллилуйя. Alléluia. И здесь мы прочитали Et ici, nous avons lu, в 42 стихе. И они постоянно пребывали. nous avons lu à l'Acte des Apôtres, le verset 2, le chapitre 42, ils persévéraient. Они постоянно пребывали. Ils persévéraient. Знаете, иногда есть люди, или же мы с вами, мы можем делать много шума. Souvent, vous et moi, nous pouvons faire beaucoup de bruit. Знаете, иногда ты захочешь, ну, хорошо, почему я застрял на джим, ну, возьмем джим, я не On va знаю. prendre l'exemple de gym. Je ne sais pas pourquoi je me suis arrêté à la salle de sport. Знаете, иногда есть, смотришь, человек пришел в джим, Parfois, tu vois quelqu'un vient dans une первый salle de раз, там, sport, или второй раз, ou bien pour la première fois, ou pour la deuxième fois. у него все, что нужно есть. Il a tout ce qu'on en a И besoin. полотенце, Et il a и la здесь serviette. что-то, Et и здесь il a le что-то. manteau, il a des habits, il est bien habillé. Иногда, знаете, Parfois. это мне вспоминается, у меня, когда приехали в СССР, Ça me rappelle quand j'étais venu en URSS, я купил магнитофон. j'ai acheté un magnétophone Назывался «Маяк 240». qui s'appelait Mayak 240. Я не знаю. Ну, молодежь думает, это о чем они? Les jeunes pensent, mais on parle de quoi là? Был «Маяк 240», потом 242. Il y avait le magnétophone qu'on appelle Mayak 240, après 240. Хороший магнитофон. И одну из моих первых кассет, Une de mes premières cassettes которую я купил, que j'ai achetées. это, я до сих пор помню, даже обложка была такая желтоватая обложка, Je me rappelle même l'enveloppe était было jaune. написано C'était écrit. «Много шума и ничего». Задорнов. Il est écrit beaucoup de bruit et absolument rien. Я до сих пор Je me rappelle помню. jusqu'à présent. Я включал, все не понимал, ну, люди там смеялись, я как-то в момент тоже смеялся, но не понимал все, ну. Je mettais, je ne comprenais rien, les gens riaient, moi aussi je riais, mais je ne comprenais rien. То есть много шума и ничего. C'est-à-dire que beaucoup de Вот, bruit, если il y a rien. он заходит в джим, Parfois il мы rentre dans подумали, la что он salle de чемпион sport, мира, то есть il вообще pense que c'est le просто champion du monde. экипировку, ну, все, Il что est нужно. bien habillé, il est bien équipé, Ничего il совсем. n'y a absolument rien. Есть христиане, Mais il y a des chrétiens, много действий, ils font beaucoup много d'actions, шума, ils font beaucoup de bruit. пыли много, Il y a beaucoup de но poussière, по существу. mais pas en vérité. Вот, когда ты хочешь поговорить именно по существу о христианстве, о Боге, Et si tu veux parler par rapport au christianisme, à Dieu, ты
ты обнаруживаешь, et tu remarques, что есть какое-то несоответствие tu découvres qu'il y a quelque chose между qui тем, ne каким convient pas. он себя представляет, Comment il se présente и каков он. et ce qu'il le И не дай représente. Бог, еще испытания приходят, Et ne donne pas à Dieu qu'il y a encore тогда une еще больше tentation. обнаруживается. Et tu vas encore découvrir, Дорогие, bien-aimé, постоянство, la constance, дисциплина, la discipline. это то, что, как я замечаю по себе, не хватает нам, христиан последнего времени. Et c'est ce que moi je remarque, que ce sont des qualités qui manquent à nous autres, les chrétiens de cette ère. Я понимаю, что речь не о вас, которые здесь. Et je comprends qu'on ne parle pas de vous qui êtes ici. Мы о них говорим. Nous parlons d'eux. Тем как раз их тут нету, мы о них говорим. Ceux qui ne sont pas ici, nous parlons d'eux. Даже не те, которые онлайн, мы за других, которые Même мы pas toi говорим. qui parles, je suis en ligne, mais d'autres personnes. Мы за себя никогда не говорим. Nous ne parlons jamais de nous-mêmes. Плохого, да, только On ne хорошего dit pas говорим. quelque chose de mauvais par rapport à nous, mais dis-moi ce qui est de bien. Итак, Et voilà, постоянство la constance, – это важное качество. c'est une qualité importante. Отсутствие постоянства L'absence de la или же constance, потеря постоянства ou bien может привести к плачевным последствиям. et la perte de la constance peut amener des conséquences. Адам ходил постоянно с Богом, Adam marchait constamment avec Dieu. но потом через время, Après, avec le temps, из-за того, что была разрушена эта связь, du fait qu'il y avait eu une déchirure dans cette communion мы avec видим Dieu, то, что произошло. nous avons vu ce qui s'est passé. Мы читаем также с вами об Иуде, Nous lisons également de Judas. Judas. В книге «Деяния апостолов» в 1 главе Dans le livre de Actes des Apôtres, le premier chapitre, апостол Петр говорит такие слова, l'apôtre Pierre dit что ces mots, Иуда, он был сопричислен к нам. que Judas était compté parmi nous. Он получил такой же жребий, тот же самый жребий, как и мы. Il a reçu également l'appel comme nous. Вы понимаете, то есть, вот, он также получил призвание, он был одним из апостолов. Et il a également reçu l'appel, il était un des apôtres. О чем это говорит? De quoi cela veut dire? Если мы что-то имеем сегодня, Si nous avons quelque chose aujourd'hui, если мы не будем пребывать в нем постоянно и возрастать и укрепляться, et si nous n'allons pas demeurer dans la constance et то grandir, нет гарантии, что это у нас должно оставаться. il n'y a pas une garantie que cette chose va demeurer en nous. Конечно, я знаю, что дары и призвания, они Божьи, они непреложные. Je comprends que les dons et l'appel de Dieu ne se Но revoient Иуда pas, здесь, mais Judas ici, Петр говорит, Pierre что dit он получил такой же жребий служения, как и мы. То есть он будет также апостолом, как ты, как и я. Наверное, 1:47 или, не помню, 17, ну, 7 там есть, хорошо. c'est Acte 1, 7 10. et 17. Он получил такой же жребий служения. Et il a reçu également l'appel, То есть то же самое призвание. c'est-à-dire le même appel, Но мы видим кончину Иуда. et nous voyons la fin, comment il Это a fini. кончина апостола. Ça, c'est la fin d'un apôtre. Петр не лжет. Pierre ne ment pas. Он правду говорит. Il a dit la vérité. Почему? Pourquoi? Потому что в каком-то моменте Parce qu'à un certain moment, он позволил il a permis, себя в своем разуме быть манипулированным. il a permis qu'il soit manipulé. И мы читаем потом о предательстве. Et nous lisons par la suite comment il a trahi. Поэтому важно, чтобы ты и я мы понимали. Voilà pourquoi c'est important entre toi et moi que nous comprenons. Дисциплина La discipline, это что-то, которое quelque chose нам не нравится. que nous n'aimons pas. И нам не нравится дисциплина не потому, что мы плохие люди. Это нет. Nous n'aimons pas la discipline parce que nous sommes de mauvaises personnes. Non. Дисциплина не нравится, потому что плоть не всегда хочет дисциплину. Вот, и все. Nous n'aimons pas la discipline parce que notre corps n'aime pas la discipline. Потому что chair. La chair. Потому что наша плоть, Parce que notre chair, она не хочет быть дисциплинированным. elle ne veut pas être disciplinée. Даже об этом говорит апостол Павел. Même l'apôtre Paul dit cela. О борьбе духа и плоти. Et parle du combat entre l'esprit et la chair.
Кто кого хочет поработить? Qui veut prendre l'autre en esclavage? И поэтому нам нужно бодрствовать в духе, Voilà pourquoi nous devons être sobres en чтобы esprit, дух мог поставить плоть на месте. pour que l'esprit puisse mettre la chair à sa place. Как только мы перестаем бодрствовать, чтобы дух держал плоть на месте, сразу, знаете, он вырывается. Juste quand nous arrêtons d'être sobres pour que l'esprit puisse avoir la chair sur sa place, la chair monte directement. Другими словами, En d'autres mots, даже когда дух господствует, même si l'esprit est en train d'avoir le contrôle, плоть не сдается. la chair ne se rend jamais. И самая хорошая, в кавычках, новость, La plus bonne raison, entre что parenthèses, нет еще такого человека, который победил плоть до конца своих дней. Нету. il n'y a aucune personne qui peut battre sa chair jusqu'à la fin. Это сражение, которое мы будем иметь до последнего нашего дня на C'est le земле. combat que nous allons avoir jusqu'à notre Плоть dernier живет jour. противно духу, а дух противно плоти. Апостол Павел об этом говорит. L'apôtre Paul dit que la chair veut ce qui est Но contraire à la хорошая chair. новость, C'est la bonne nouvelle что мы можем que nous pouvons, с Божьей помощью, avec l'aide de Dieu, но при этом дисциплина, это не Божья дисциплина, дисциплина это наша часть en tout дисциплины. temps, la discipline, ce n'est pas la discipline de Dieu, mais c'est notre part. Есть Божья милость, Il y a la grâce, но есть моя часть. il y a ma partie, il y a ma Проблема part. сегодня Le problème в том, aujourd'hui, что мы все отдаем Богу. que nous donnons tout à Dieu. Бог все знает, Он все Donc, решит, Dieu Он все connaît, делает, c'est lui все, qui va все. faire, c'est lui qui fait tout. Вы заметили, что утром не Бог вас привел, но это вы же встали, вы имели решение, право пойти на празднование, не пойти, но вы все-таки победили плоть, там, победили какие-то... И вы пришли. Et vous avez remarqué, quand vous êtes réveillé le matin, vous avez pris la décision. Ce n'est pas Dieu qui a pris la décision. Vous avez pris la décision de partir ou ne pas partir, mais vous êtes venu. Нам нужно понимать, Nous devons comprendre что Бог que Dieu, уважает наши решения. il respecte notre décision. Но при этом Mais Он avec говорит nous, нам, il nous dit что у тебя есть все, что нужно, que tu as tout ce чтобы que tu as побеждать. besoin pour avoir la victoire. То есть у тебя, в тебе есть все, что нужно, чтобы твою плоть поработить. C'est-à-dire, en toi et toi, tu as tout pour avoir la victoire. Но вместе с этим, Mais ensemble avec плоть ça, la chair также с нами. est toujours avec nous. Она с нами. Elle est avec nous. Плоть с нами. La chair est avec nous. Плоть не исчезнет. La chair ne disparaît Плоть pas. не исчезнет. La chair ne disparaîtra Плоть pas. всегда будет с нами. La chair sera toujours Как и avec nous. дух с нами, Comme l'esprit est как и avec nous. плоть всегда будет с Comme нами. la chair sera toujours Это avec nous. библейски. C'est de façon biblique. Теперь, Maintenant, что нужно? qu'est-ce qu'il faut faire? Essayer Постараться поработить. d'avoir le contrôle sur eux. Только таким образом. Seulement de cette façon. Ты не убьешь плоть. Tu ne pourras pas tuer la chair. Но Mais плоть у нас проявляется la chair se révèle в таких моментах, dans ce genre de moments, как только мы перестаем бодрствовать. tel quand nous arrêtons d'être sobres, Или же мы думаем, ou bien nous что мы pensons уже достигли. que nous avons déjà atteint. И тогда мы обмануты в своих собственных глазах. Et nous sommes trompés par nos propres yeux И нам кажется, et nous avons что мы l'impression уже que достигли. nous avons déjà Но мы не atteint, понимаем, Et nous ne что comprenons эта pas плоть que c'est la chair руководит нами. qui est en train de nous conduire. Да, Oui, плоть может вести человека. la chair peut conduire. Точно une так же personne. Библия говорит, что будьте водимым Духом Божьим. Comme la Bible dit, soyez conduits par l'Esprit de Dieu. Точно так же De la même человек может быть водим плотью. Une personne peut être conduite par la chair. Потому что дела плоти, они известны, они есть. Parce que les œuvres de la chair sont connues, elles existent. У плоти есть дела, они в натуре его, я не знаю, там, в сущности есть. Et les œuvres de la chair, on les connaît, elles existent dans leur nature. Но важно Ce qui est important понимать, de comprendre, что я не преувеличиваю силу плоти здесь, нет. et moi ici, je ne suis pas en train d'élever la force de Я la puissance. балансирую, чтобы мы понимали, Je suis en train de что balancer мы pour que еще nous не на comprenions небе. que nous ne sommes pas encore au ciel.
Mwisho na zemle. Nous sommes encore sur la Et yesi terre. muna zemle, Si nous sommes to sur la plot terre, isho jest. que la chair est encore Et avec yesi nous. plot yes, Si la chair znaš est što avec će bez nous, duh. ça veut dire que tu as un esprit Katoli možeš parabatit et tu plot. et qui peut avoir le contrôle sur cette chair. No jesi ti ne budeš parabashat tvoj plot, Et si tu ne vas pas faire pour avoir le contrôle sur тогда la chair, plot bude parabashat tvoj duh. dans ce cas, c'est la chair qui va avoir le contrôle, le dessus sur ton esprit. Amen. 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 Итак, Et voilà, постоянство la constance, – это то, что помогает тебе. c'est ce qui t'aide. Возможно, Certainement, peut-être, ну, не вырасти, прямо я не знаю, как стрелу, да, пам, выскочить, такой же духовный, он стал уже апостолом всем, нет. tu ne vas pas directement grandir, devenir directement spirituel, un apôtre comme une flèche qu'on a lancée. Non. Возможно, мало-помалу, Peut-être, petit à petit, но есть постоянство у mais il y a тебя. une constance en toi. Есть дисциплина. Il y a la discipline. Есть дисциплина. Il y a la Нужно discipline. себя дисциплинировать. Tu dois te discipliner. Вы думаете, что вот прямо если человек, он пастор или там пророк, он только встает утром, прямо, о, где моя Библия? Toi, tu penses qu'un pasteur ou bien un apôtre, il se réveille le matin, oh, où est ma Bible? О, Библия моя где? Où est ma Bible? И он берет Библию. Et il prend la Bible. О, Господь. Oh, dit, oh Seigneur. Всю ночь ждал, пока проснусь, чтобы Библию почитать. Il a attendu toute la nuit. Поверьте, Écoutez-moi, плоть, la chair, она плоть. c'est la chair. Иногда ты ставишь будильник, чтобы встать и помолиться. Parfois, tu mets même le réveil pour que tu te réveilles pour prier. Будильник там, ты уже, ты сам встаешь, выключаешь будильник, и возвращаешься спать. Le réveil et tu continues à dormir. То есть ты сам, не что другой человек, ты сам Pas встаешь. toi-même, toi, et c'est pas une autre personne, c'est toi-même qui te mets debout. Почему? Pourquoi? Ну, потому что плоть есть. Parce qu'on a la Конечно, chair. есть тоже такая усталость, ну, нормальная усталость, я не говорю об этом, мы люди, мы устаем. Bon, bien sûr qu'il y a la fatigue normale, nous sommes des humains. Je Я просто parle говорю de ça. именно о духовной жизни. Je parle seulement de la Другими vie словами, spirituelle. En d'autres mots, нужно сражаться за... То есть, поймите, люди даже думают, что Иисус, Он вставал и прямо молиться. Иисус, даже Иисус, Он искал возможность молиться. То есть, Он даже учеников отправлял, и вы, в конце концов, идите помолиться. Он встал рано утром, они спят. Он выскочил сам помолиться. То есть, Он искал даже возможности, чтобы пойти уединиться молиться. Jésus recherchait toujours la possibilité d'être seul pour aller prier. Parfois, il envoyait les disciples aller prier là-bas. Il se réveillait le matin pour chercher ce temps d'être Написано, en что unité. рано утром Он вставал и поднимался и молиться. Et il est écrit que tôt le matin, il se mettait debout et puis il Но потому что montait пока pour эти aller апостолы встанут все, prier. Parce que jusqu'à ce que les apôtres se mettent debout, потом времени не будет у него après, il уединиться, aura plus le помолиться. temps de prier. Иногда тебе нужно Parfois, tu выискивать это время помолиться. dois rechercher ce temps pour prier. Иногда тебе нужно Parfois, tu as besoin что-то отложить, тоже важное, но чтобы помолиться. de laisser quelque chose d'important, mais aussi pour prier. Это называется дисциплина. Ça s'appelle la discipline. И чем больше ты себя дисциплинируешь, Plus que tu te disciplines, постоянство приходит. la constance viendra. И ты будешь укрепляться, знаете, то есть, как сказать, естественным путем, нормальное укрепление у тебя будет. Et tu vas avoir une fortification, tu seras renforcé de façon naturelle. Амен. Amen. Давайте мы с вами откроем книгу Иезекииля. Et nous allons ouvrir avec vous le livre d'Ézéchiel, 44 главу. le chapitre 44. Читаю 15 и 16 стихи. Je lis le verset 15 et le verset 16. А священники из колена Левина, сыны Садока, которые во время отступления сынов Израилевых от меня постоянно стояли на страже святилища моего, те будут приближаться ко мне, чтобы служить мне, и будут предстоять пред лицом моим, чтобы приносить мне тук и кровь, говорит Господь Бог. Mais les sacrificateurs, les Lévites, fils de Tsadok, qui ont fait le service de mon sanctuaire, quand les enfants d'Israël s'égaraient loin de moi, ceux-là s'approcheront de moi pour me servir et se tiendront devant moi pour m'offrir la graisse et le sang, dit le Seigneur l'Éternel. Amen. Amen. Вот в этом стихе еще написано, Qu'est-ce qui est écrit dans ce verset? что
to jest była mnoga świeczenników. Il y avait beaucoup de sacrificateurs. No, napisane jest, to jest była разные колена, да, у священников. Il y avait différentes tribus pour les I sacrificateurs. napisane jest, a świeczeniki iz колена Lewina, Il est écrit ici les sacrificateurs de la tribu de Lévi, syni Sadoka, les filles de Tsadok, которые во время отступления qui ont fait le service quand le peuple s'était égaré de loin, видите, то есть во время отступления сынов Израилевых, dans le temps où les enfants d'Israël se sont égarés. то есть другими словами, En d'autres mots, было время, il y avait un temps когда было сильное отступление. quand il y avait un grand égarement des fils de Dieu. И некоторые священники Et certains sacrificateurs тоже отступили. s'étaient également égarés. И здесь написано, Ici, il est écrit, что есть те, которые отступили. il y a ceux qui se sont égarés. Но сыны Садока Mais les filles de в Tsadok, это время, en ce temps, когда другие отступали, quand les autres s'étaient égarés, они что делали? et eux, qu'est-ce qu'ils ont fait? Они постоянно стояли на страже святилища. Ils ont dit qu'ils s'approchaient de façon constante. Амен. Amen. Они постоянно стояли на страже. Ils se sont élevés de façon constante. Это то, что мы видим в Писании. C'est ce que nous voyons dans les Écritures. Значит, Ça veut dire есть разные времена, которые, разные времена бывают. qu'il y a différents temps qui arrivent. Всегда есть две категории Il людей. y a toujours deux catégories de Те, которые personnes. сдаются, Il y a ceux qui se rendent, убегают, ceux qui fuient, уходят. ceux qui vont, И те, которые стоят, et ceux qui demeurent, продолжают что-то делать. qui continuent à И faire моя quelque молитва, chose. Et ma чтобы prière, ты и я, que toi мы et были moi, не из тех, которые отступают, que nous ne soyons pas de ceux qui но мы были из s'égarent, тех, которые постоянно продолжают стоять, даже в то время, когда другие отступают. que nous soyons selon ceux qui sont constants, même quand les autres fuient. Амен. Amen. Они постоянно стояли на страже Ils святилища. demeuraient en constance dans le sanctuaire. Дорогие, Bien мы aimés, живем в то время, nous vivons dans когда ce сейчас jour, в церквях заходишь, есть большая нужда в верных людях. quand tu rentres dans une église, il y a un besoin énorme pour des Есть personnes нужда fidèles. в постоянных. Il y a un besoin dans la Есть constance. нужда в людях, которые скажут, это мое святилище. Il y a un besoin pour des gens qui vont dire c'est Я mon sanctuaire. я буду постоянно здесь служить в этом святилище. Je veux continuer ici à servir dans ce sanctuaire. Тут это Бог приводит, что священники, Et c'est Dieu ici qui prend l'exemple des sacrificateurs они отступали. qui se sont égarés. Отступали. Ils se sont égarés. Отступали. Ils se sont И в égarés. наши времена Et en notre temps, также есть отступление. il y a également des В gens qui наши s'égarent. дни Dans ces есть также temps, отступничество. Это il y не a des новость. gens qui s'égarent. Но Mais постоянство la constance требует exige жертвенность. qu'on puisse donner une offrande, Жертвенность, sacrifice. un sacrifice. Я не говорю принеси жертву деньги, я это не говорю. Je ne dis pas d'amener une offrande, mais le sacrifice en argent. Но кому не хочется быть свободным в свое время, как отступить и быть свободным, это святилище, мне нужно это святилище достаточно мне, постоянно ходить туда, то зажигать, то курить, то кадить, то, ну сколько можно. Qui ne veut pas être libre pour dire que venir à tout moment au sanctuaire, faire quelque chose, les graisses, tout ça. Зачем оно мне надо? Est-ce que j'en ai besoin? Святые, Bien-aimés, нужны люди, on a besoin de gens которые не дадут угаснуть жертвенник. et qui ne permettront pas à ce que l'offrande soit éteinte. Нужны эти люди, On a besoin которые de не gens pour позволят, garder. чтобы огонь у жертвенника он погас. Et que le feu qu'on a mis à l'autel qui puisse s'éteindre. Нужны эти люди. On a besoin de Но ces это gens люди, жертвенные люди, et nous avons besoin de ces которые gens только о себе думают. qui ne pensent pas jusqu'à Когда eux. все только о себе бегут туда, за свои tout le дела, monde court pour кто-то eux-mêmes. должен думать о Il y святилище. a quelqu'un qui doit Потому что penser au хочешь не sanctuaire. хочешь, для Израиля Que tu le veux ou pas pour они Israël, убегали, работали, но победа для Израиля приходила опять через
Bога. Et ils ont couru, ils ont travaillé, mais la victoire pour Israël venait au travers. Где те люди, Où sont ces gens de которые personnes поддерживают, как его, ну, огонь? qui viennent soutenir, qui viennent Нужны garder? эти люди. On a besoin de ces Нужны personnes. эти люди. On a besoin de ces Конечно, мы personnes. свободные люди. Bien sûr que nous Зачем sommes мне libres. эта церковь? Pourquoi j'ai besoin Зачем de ходить? Pourquoi venir? Зачем служить? Pourquoi servir? Мне эти репетиции. Pourquoi les Мне эта répétitions? уборка зала. Pourquoi Мне мои enlever? финансы давать. Pourquoi donner mes Сколько finances? можно? Combien de fois? Сколько можно? Combien de fois? Верный человек, Une personne он fidèle, понимает все это. il comprend tout Он cela. понимает. Il comprend. Но он готов жертвовать своим временем. Mais il est prêt à sacrifier son temps. Посмотри на себя, когда тебе очень трудно, и посмотри на себя, когда тебе хорошо. Et Ты regarde видишь à два разных toi-même. христиан. Et regarde toi-même quand tu as des difficultés ou bien quand tu vas bien. Почему bien, так? tu as deux critères. Ну потому что когда трудно, ты прибегаешь к Богу, ты понимаешь, что Бог тебе нужен. Pourquoi? Parce que quand ça ne va pas, И tu когда viens немного directement à легче, Dieu. Et там quand tout ничего, va bien, благодать Божия, tu dis, аллилуйя, слава Alléluia, Иисусу la gloire Христу. de Dieu. Послушайте, Écoute-moi, драгоценные, bien-aimés, нужны nous avons besoin эти люди, ces gens, радикальные, les radicaux, которые любят Бога. qui aiment Dieu. Я не говорю, что мы не любим Бога, мы любим Бога, Je ne dis pas que nous n'aimons pas Dieu, nous aimons Dieu, но которые готовы mais qui sont prêts жертвовать, à sacrifier своим временем. son temps. Потому что самое дорогое Parce que ce qui est de plus important, – это время. c'est le temps. Самое дорогое Ce qui est de plus – это important, время. c'est le temps. В то время, когда ты здесь сидишь, Le temps que tu es assis ici, кто-то зарабатывает. quelqu'un est en train de travailler l'argent. Вы понимаете? Tu comprends? Время оценивается, ну, каждый дает время оценку, да, или деньгами, или ну, чем-то, то есть, ну, единицы, это время. Chaque personne donne une valeur au temps, Дорогие, bien-aimé. время, в котором мы живем, Le temps dans lequel nous это время, когда мы должны проснуться, c'est le temps où nous devons, мы должны сами себя постучать. nous devons nous-mêmes taper sur notre tête. Приск, проснись. On dit presque, mets-toi debout. Что происходит? Qu'est-ce qui se passe? Какой я христианин? Quel genre de chrétien je suis? Вспомни себя, когда тебе было тяжело, как ты молился, как ты стоял. Quand tu avais mal, quand tout n'allait pas bien, comment tu te mettais debout, comment tu te mettais, tu priais. И мы не можем молиться только потому, что нам тяжело. Мы должны молиться, и когда нам хорошо. Nous ne pouvons pas prier seulement quand tout va mal. Nous devons également prier quand tout И va мы bien. видим разных христиан. Et nous voyons Видим différents разное chrétiens. христианство. Nous voyons différents christianismes. Потому что Parce que мы позволяем плоть nous permettons à la chair взять верх над нами. de prendre le dessus sur nous. Плоть диктует нас. La chair est en train de nous dicter. Но здесь сыны Садока. Mais ici, les filles de Tzadok, Они сказали нет. ils ont dit non. Другие отступают. D'autres se sont égarés. Это их выбор. C'est leur choix. Они отступают. Ils se sont égarés. Это их выбор. C'est leur choix. Но есть святилище. Mais il y a le sanctuaire. Кто-то должен огонь поддержать. Quelqu'un doit continuer à soutenir le feu. Кто-то должен продолжать, как его, ну, подносить, как его называется, ну, дров, как, ну, подносить воскурение, это, которое есть. Quelqu'un doit continuer à mettre les arômes pour que le feu demeure toujours au sanctuaire. Потому что нужен, чтобы этот огонь был в Доме Божьем постоянно. Parce qu'il y a tout qu'on a besoin qu'il y ait toujours ce feu dans la maison de Dieu. Аминь. Amen. Мы с вами не понимаем, что такое церковь. Vous et moi, nous ne comprenons pas c'est quoi l'église. Конечно, до конца мы не поймем, потому что это тайна, на самом деле. Мы как бы имеем какое-то представление, мы до конца не понимаем. Bien sûr que jusqu'à la fin, nous ne comprendrons pas parce que c'est un secret. Только подумайте, Иисус Христос жил на этой земле, служил, и уходя, единственное, что Он делает, La seule chose qu'il faisait, Он сотворил церковь. et il a bâti l'église. Он не оставил партию политическую. Il n'a pas laissé un parti politique. Он не оставил, то есть Он оставил церковь. Il a laissé l'église. Я построю церковь. Il dit, je bâtis Церковь – это l'église. самое ценное, которое Иисус оставил здесь на этой земле. L'église, c'est ce qui est de plus valeureux que Jésus a laissé sur cette terre. Церковь – это ты, это я. Конечно, мы знаем, что это не L'église, c'est toi et здание. moi. Nous comprenons, c'est pas la bâtisse. Церковь – это мы. L'église, c'est nous. Церковь – это я, это ты. Мы L'église, вместе. c'est moi, c'est toi, c'est nous ensemble. Сыны Садока. Les fils de Они Tzadok, сказали, мы не ils ont dit, дадим. nous allons demeurer. Пусть другие отступают. Que les autres s'égarent. Пусть другие уходят. Que les autres Но даже partent. те, которые отступали, Même ceux qui se sont égarés, через время avec le temps, они вернулись к тому же Богу. ils sont revenus à ce même. И слава Богу, Et gloire что à Dieu. были сыны Садоки, которые сохраняли огонь в это время. Et qu'il y avait les filles de Tzadok qui avaient gardé. А если они тоже le feu. ушли, Mais si ceux-là, ils étaient partis, что было бы? qu'est-ce qu'il y aurait? Поэтому слава Богу за тебя. Voilà pourquoi gloire à Dieu pour toi. Слава Богу за каждого, Gloire à кто Dieu pour chacun понимает, d'entre nous, qui comprend, кто
делать правильную лекцию, как сказать, ну, которые хорошо ситуацию читаешь, ну, как, ну, которые хорошо, ну, как, понимают обстановку, в которой мы живем. Et qui comprend bien les circonstances dans lesquelles nous vivons. Мы знаем работу дьявола. Nous connaissons le travail du diable. Ослабить церковь. Et c'est affaiblir l'église. То ковид, ну, ça soit la мы COVID, с вами que не ça глупые. Мы знаем, что это враг, не желает, чтобы люди стали холодными. Et nous comprenons que c'est l'ennemi qui veut que les gens soient froids. Чтобы люди больше не горели. Et que les gens ne puissent pas brûler. Чтобы у людей было искусственное общение. Et que les gens puissent avoir une communication artificielle. Через, как его, эти служения, через интернет и все. Но все равно оно не то. Ну, конечно, лучше это, чем ничего, но оно не то все равно. Et tous ces ministères en ligne, bien sûr que mieux vaut ça que rien, mais c'est pas ça ce qu'on veut. Потому что мой характер не проявится. Parce que mon caractère ne va pas se Ну, révéler. кто мне намного наступит, если я сижу на своем диване нормально смотрю? Et qui va passer sur mes pieds pour voir mon caractère si je suis assis sur mon divan? Ну, я на своем диване сижу, пульт нажимаю, смотрю, поднял громко, чуть меньше сделал, то есть чай рядом, кофе, капучино, ну. Je suis sur mon divan en train de regarder le culte, j'ai la télécommande. Еще сэндвич. Et j'ai le sandwich, j'ai le café, j'ai le sandwich. То есть я, знаете, два в одном. То есть пастор там дает Слово Божие, я тут тоже кушаю физическую пищу. Ну, полезно же, ну, вместе. C'est deux en un. Là-bas, le pasteur donne la nourriture spirituelle. Ici également, je monte la nourriture physique. Вы понимаете? Vous comprenez? Вот, и какое-то время христиане так. Voilà pourquoi les chrétiens à un certain moment sont comme По ça. всему миру. Dans tout le По monde. всему миру. Dans le monde Из-за entier. ковида La fête du Covid. большое количество верующих просто, ну, не смогли, ну, темп, да, ну, как сказать, ну, да, то есть ритм жизни поменялся у них. Они не смогли остаться, какими они были. Une grande quantité de chrétiens n'ont pas pu garder le temps pour demeurer comme ils étaient Почему? avant. Pourquoi? Ну, потому что Parce que не было это общение, которое мы не ценим. il n'y avait pas cette communion que nous valorisons. Потому что, поймите, я помню, когда Je me rappelle, закрывали там Quand tout полгода, était все. fermé, И pendant когда у 6 нас были mois. возможность собраться здесь, nous avons eu la possibilité de se réunir ici. Боже мой, Dieu. мы собирались, даже никто не хотел уходить. Оставались Et здесь. nous, on se réunit, personne ne voulait repartir à la maison. Но в наши дни сейчас что мы замечаем? Mais dans nos temps, maintenant, là, qu'est-ce que nous Час. remarquons? 1 heure. Что еще пастор еще говорит что-то? Сколько Qu'est-ce que можно? le pasteur encore dit là? Combien de temps Сколько encore? можно? Аминь, слава Богу, с миром Божьим, Бог благословит. Сразу кто-то уже возле лестницы. Quand on dit seulement Amen, que le Seigneur nous bénisse, il y a quelqu'un qui est déjà à côté des échelles pour repartir. Святые. Bien-aimés. А где жертва общительности? Où est votre sacrifice de la communion? Где? Et il est où? Где ваша суббота? Где она? Ну, если такими словами. Ну, день для Господа, где? Il est où votre samedi, le jour votre qui est dédié à Я Dieu? не субботник, ну, в смысле субботы, в смысле день посвященный Господу. Вы понимаете, что я хочу Quand сказать? je parle de samedi, je ne suis pas quelqu'un qui honore le samedi, mais je veux dire la journée qui est pour Dieu. Дорогие, Bien-aimés, постоянство. la constance. Постоянство. La constance. Мы говорили сегодня о молитве. Nous avons parlé aujourd'hui de la prière. Вот у нас в церкви есть молитвы. Voilà pourquoi Мы nous хотим avons la пробуждения. prière. Nous voulons le Пастор, réveil. почему церковь не растет? Pasteur, pourquoi l'église ne grandit pas? Я у тебя тоже спрашиваю, почему не растет? Я Moi, же je как te и ты pose la тоже, question, извини меня. pourquoi l'église ne grandit pas? Excuse-moi. Ну правда, есть такие вопросы. Parfois, les gens posent des questions. Ну, пойми, мы же дети Божьи с тобой, да? Это же тоже твоя церковь, это же не моя церковь как собственность, это же тоже твоя церковь. Я тоже могу у тебя спросить. Regarde, nous sommes aussi les enfants de Dieu, ce n'est pas juste ma propriété comme église. Tu es un enfant de Dieu, je peux te poser aussi la question. Ну, кажется, давайте будем молиться, чтобы Бог касается сердца людей, чтобы люди, их сердца были подготовлены, да, к принятию Слова Божьего. Давайте будем приходить на молитву. Ok, on va prier pour que les gens puissent avoir le cœur prier pour recevoir la parole de Dieu. Посчитай, Lis, посмотри. regarde. Где? Où? Где? Святые. Bien-aimés, Я говорю эту проповедь, je потому что я partage люблю cette вас, prédication parce que je vous я aime. люблю церковь. J'aime l'église. И кроме этого, Et à part Бог cela, поставил меня пастором, Dieu m'a чтобы établi pasteur исправлять, если нужно исправить, pour corriger s'il faut чтобы corriger. поправить. Et corriger. Мы с вами Vous et стали moi. теплыми. Nous sommes devenus tièdes. Мы стали Nous теплыми. sommes devenus tièdes.
Мы стали теплыми. Nous sommes devenus Но мы не tiers. отступники, слава Богу. Мы Nous ne теплые. sommes pas égarés, mais nous sommes Но, tiers. Mais если мы будем продолжать в этом, si nous allons continuer dans cela, есть один пастор, Я он один автор, пастор. как его, ой, правда, это микрофон, я забыл, как его зовут, je sais сейчас, pas если comment il найду. s'appelle, je vais me Он rappeler. автор, в одной из его книг, книга называется «Пастор». Un de son livre s'appelle Le Pasteur. Если я, просто я хотел прочитать именно его слова точно. Je voulais lire exactement ce qu'il avait écrit. Я его написал, но я не пошел уже как нужно было. Он говорит такие слова, J'ai écrit, mais je ne suis pas parti. что какое-то время в церкви Il y a un certain temps à l'église, какая-то семья не перестала ходить, il y a une famille qui ne venait и plus à он l'église. пошел к ним в гости. Il est parti chez eux en visite. Пообщались, И и пастор sont спрашивает, parlé. а почему вы перестали ходить? Il pose la question, pourquoi vous ne venez plus à l'église? И муж отвечает, Le mari répond, пастор, ничего такого. pasteur, il n'y a absolument rien qui fait que nous... Просто какой-то день, какое-то воскресенье, я встал утром, C'est seulement un jour, un dimanche, on s'est mis debout. я смотрю, хорошая погода. Je regarde une Ну, bonne классная température, погода. une bonne И température. я сказал жене, Je dis à ma femme, готовь вещи, пойдем на рыбалку. prépare tout ce qu'on en a pour aller pêcher. И он пишет сам, после Или этого Киеве, он пишет там, что она на меня так усмотрелась, да, как называется, да? Да, она так, посмотрела, он говорит, она на меня усмотрелась, Il dit que ma femme a regardé, и потом пошла приготовила сумки. il est parti, elle a préparé le sac. И мы поехали. Et nous sommes partis. И самое интересное, Et ce qui est le plus intéressant, когда мы вернулись домой, comme si on est revenu à la maison, мы заметили, nous avons что remarqué ничего с нами не произошло. qu'il n'y a rien qui s'est passé avec nous. Да. То есть мы заметили, что ничего такого не произошло с нами. Et il a remarqué qu'il n'y a rien de mauvais qui s'est passé avec nous. Пальцы на месте, Les doigts sont à leur ноги endroit, на месте, les pieds sont à leur endroit. там огонь не спалил волосы. Il n'y a pas eu le feu qui a brûlé nos cheveux. То есть, и он говорит, пастор, с того дня Il dit, pasteur, à partir de ce moment, мы не знаем, что произошло. nous ne savons pas qu'est-ce qui s'est passé. Мы перестали регулярно посещать церковь. Et nous avons arrêté de venir à l'église И de таким façon образом, régulière. мало-помалу, Et de cette façon, petit à petit. так и стало. Et nous sommes devenus comme ça, nous partons. Когда мы даем нашему противнику такую возможность, Quand nous donnons une petite possibilité à notre ennemi, когда мы нашу плоть quand notre chair, лелеем, et quand nous prenons tellement trop soin d'elle, поверьте, croyez-moi, духовное отступничество или духовное отступление, оно не приходит так, бран, сразу, нет. l'égarement spirituel ne vient pas directement. Даже Иуда, посмотрите, Même Judas, regardez, прежде чем продать Христа, он сначала воровал деньги в кассу. То есть, здесь есть вещь, которая происходила постепенно. avant de trahir le Christ, il volait l'argent dans la caisse. Il y a des choses qui se passent petit à petit. Поэтому, Voilà pourquoi, дорогие, bien-aimés, нужны эти верующие, nous avons besoin de нужны ces chrétiens. эти люди, Nous avons besoin de которые ces скажут, personnes. да, это моя церковь, diront, oui, c'est да, mon она église. несовершенная, Oui, elle n'est pas, да, пастор несовершенный человек в elle этой n'est pas церкви. parfaite, le Я pasteur n'est pas заметил parfait. это. Et j'ai И remarqué тебе не нужно cela. даже молиться об этом. Я сам тебе об этом скажу, я несовершенный. Tu n'as pas besoin de prier pour ça. Moi-même, je te dis que je ne suis pas parfait. Но Mais, огонь, который здесь, le feu это qui est наш ici, огонь. c'est notre И я feu. буду поддерживать огонь. et je veux Я le хочу soutenir. поддерживать. Et je veux le soutenir. Вот нужно. Voici ce Огонь qu'il faut. нужен. On Не a только для besoin тебя du feu. самого. Pas juste pour toi-même. Потому что через время Parce qu'avec le кто-то temps, осознает, что ему нужен этот огонь. Et que quelqu'un va remarquer Он qu'il a besoin придет. de А ce если feu, il мы с тобой не viendra. поддержали огня? Et si toi et moi, on n'a pas gardé ce feu, Если мы не поддержали. et si nous ne devons pas garder ce feu, Давайте мы с вами откроем книгу Матфея, Евангелие от Матфея. nous allons ouvrir avec vous l'évangile de Matthieu, Глава 13. le chapitre 13. Матфея 13. Это притча о сеятеле. Matthieu 13, c'est le proverbe du semeur. 13, 20 и 21. 20 et 21, le verset. А посеянное на каменистых местах означает того, кто слышит слово и тотчас с радостью принимает его. Celui qui a reçu la semence dans les endroits pierreux, c'est celui qui entend la parole et la reçoit aussitôt avec joie. Но не имеет в себе корня Mais il n'y a pas de racine en lui-même. и непостоянен. Il manque la persistance. Когда настанет скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняется. Et dès que survienne une tribulation ou une persécution à cause de la parole, il y aura une occasion de chute. Видите здесь, Vous voyez ici что написано? que c'est écrit,
Ani в себе не имеют корня. Ils n'ont pas en eux des racines. И что еще? Они непостоянные. Et quoi encore? Il manque de la constance, la persistance. Нету корня Il n'y a pas les racines, и нету постоянства. il n'y a pas la constance. Даже, другими словами, En d'autres mots, если есть корень et s'il y a des racines, и нету постоянства, это тоже проблема. s'il n'y a pas la constance, c'est aussi un problème. И в наши дни больше всего сейчас процветает таких верующих. Dans notre temps, malheureusement, c'est comme ça qu'il y a beaucoup de chrétiens de la sorte. Верующие с таким багажом, стажем просто не знаю как. Les chrétiens qui ont un bagage, un stage, je ne sais pas comment le dire, Но они не постоянные. mais ils ne sont pas constants. Багаж есть, Il y a le bagage, опыт есть, ils ont l'expérience, знание есть, ils ont все. les connaissances. Отсутствие постоянства. Il y a le manque de la constance. Тут написано, Ici, il est écrit, они и корни имеют, ici, ils ont et les racines, и постоянство есть. et ils ont également la constance. Вот эти две вещи, Voici ces deux choses которые нужны нам. que nous avons besoin. Поэтому апостолы, Voilà Деяния 2:42, L'acte des apôtres 2, 42, верующие, они собирались, они постоянно пребывали вместе. les chrétiens se mettaient ensemble, ils étaient permanemment ensemble. Они вот постоянство. Они пребывали постоянно вместе. Ils étaient constamment В ensemble учении. dans l'enseignement Потому что корень, parce que la racine, через это они укоренялись во Христе, в учении Христова, они укоренялись. au travers de cela, ils s'enfonçaient, ils sont racinés dans l'enseignement du Christ. Поэтому было и росина, и корни были, они пускали корни, Voilà pourquoi ils avaient et les racines, ils les laissaient se и développer, постоянство было в общении, et ils avaient и остальное. également la constance et les autres. Постоянство было в молитвах, La constance était dans la prière, постоянство было в преломлении хлеба la constance était dans le и partage du в pain общении. et dans la communion. Постоянство. La constance. Поэтому корни, какими он ни будет длинным, но если нет постоянства, Voilà pourquoi peu importe les racines, si elles sont longues ou pas, s'il Это n'y a pas la проблема. constance, c'est un problème. это проблема. C'est un problème. Это проблема. И притом Un большая problème. проблема. Et c'est un grand problème. И если есть постоянство, Et s'il y a la constance нету корня, et qu'il n'y a pas de racines, тоже проблема. c'est aussi un problème. Нам нужен баланс. Nous avons besoin de la Чтобы мы balance. и укоренялись, Et que nous и fortifions были постоянными. et qu'ils soyons И написано constants. здесь, что эти люди, Il est écrit ici, ces personnes, они принимают слово с радостью, ils recevaient la parole avec joie. но они в себе не имеют корня. Mais en eux, ils n'avaient Они не pas de постоянные. racines. Ils n'étaient pas constants. Когда только приходит гонение за слово, Et quand il arrive seulement la persécution pour la когда parole, приходят какие-то обстоятельства, quand il y a certaines difficultés, когда только наступили не там, где нужно было наступить, et quand on appuie là, il ne fallait pas appuyer. там наступили на мозоль, или наступили не на мозоль, на палец, на ногу, на руку, я не знаю что. Et si on a marché sur leurs pieds, У меня корень есть, et moi j'ai la racine, мне постоянство больше не нужно. et nous avons besoin du pasteur. Мне постоянство больше не Je n'ai нужно. pas besoin de la constance. У меня мои корни есть. Et j'ai mes racines. Корень меня удержит, мой корень меня удержит. Mes racines vont me soutenir. Недолго. Pas longtemps. Недолго. Pas longtemps. Недолго. Pas longtemps. Чтобы все стояло нормально, Pour que tout se tienne, тебе нужен и корень твой, tu as besoin et de tes racines и постоянство твое. et de ta constance. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие святые, Bien-aimés. Бог любит нас. Dieu nous aime. Бог любит нас. Dieu nous aime. Давайте будем как сыны Садока. Nous allons être comme les filles de Tzadok. Будем как сыны Садока, как Nous эти devons être священники. comme les filles de Когда Tzadok. другие, пусть они решат, что они хотят, Et pour que les autres choisissent ce qu'ils veulent, мы говорим, nous disons, как Иисус однажды сказал, comme Josué a dit un jour, я и дом мой, moi et ma maison, мы будем служить Богу. nous allons servir Dieu. Он выше сказал, вы как хотите, выбирайте себе как хотите. Это ваш выбор. Il a dit que vous faites ce que vous voulez. Вы тоже евреи, как и мы. Vous êtes aussi les juifs comme nous. То есть, выбирайте, как хотите. Какими богами. Faites ce que vous Но voulez. я и дом мой, Moi et ma мы maison, останемся, мы будем служить. nous allons demeurer et nous allons И servir. хочется, чтобы были такие люди, чтобы мы с тобой были такими верующими. On veut avoir ce genre de Что независимо, personnes. вопреки обстоятельствам, Peu importe les проблем, circonstances, les problèmes, трудности, которые les difficultés приходят, qui viennent. я говорю, дом мой, это мой dis, дом, ma maison, это моя церковь, c'est mon église. это мои братья и сестры. Ils sont mes frères et sœurs.
da Oui. в этой разной ситуации. Il y a différentes Но мы одна situations. семья. Nous sommes une seule famille. Бог поможет нам. Dieu va nous Мы будем aider. меняться, Nous allons будем changer. укрепляться, Nous allons будем nous расти. fortifier, nous allons grandir. Вот как оно надо, вот как нужно. Voilà comment ça doit être. И во всем этом Et dans tout cela, Бог работает с нами тоже, с каждым из Dieu нас. travaille avec chacun d'entre nous. В любой ситуации. Dans n'importe quelle Бог работает с situation, тобой, Dieu travaille avec toi. Бог работает и с братом, или с сестрой, и со мной, со всеми. Бог работает со всеми Dieu людьми. travaille avec le frère et Даже la когда ты sœur. прав, и то Бог Même работает с si quand тобой. tu as raison, il travaille avec toi. Когда ты сильно прав, Et quand tu es Бог работает с тобой, tellement... говорит, ты прав, но будь смирись, будь ты смирен, спустись на уровне его немножко. Même si tu as raison, Dieu dit oui, tu as raison, mais descends un peu plus bas. То есть Бог в любой ситуации, Dieu dans Бог n'importe работает quelle с situation нами. travaille avec nous. Нет такого, как ты скажешь, что в этой ситуации я только прав. Бог на моей стороне, я прав, вы неправильны, все. Поэтому ты покайся, а мне ничего не надо. Быть не может. Il n'y a pas une situation qui peut dire que oui, j'ai raison, Dieu de mon côté, il ne travaille pas avec moi, il travaille avec vous, qui change. Потому что даже в твоей правоте Vous savez, même là où tu as raison, может возникнуть гордость. il peut avoir... J'ai oublié l'orgueil. tu peux avoir l'orgueil. Martin. Les dons de Dieu. Votre... В твоей правоте гордость может подняться. Dans le fait que tu as raison, l'égoïsme peut monter. Поэтому Бог все равно работает. Voilà pourquoi Dieu В любой continue à ситуации. travailler dans n'importe quelle В любой situation. ситуации. Dans n'importe quelle situation. Дорогие моя молитва, Bien aimé, ma prière, чтобы ты понимал, que tu comprennes что Бог в тебе нуждается. que Dieu a besoin de toi. Но, скорее всего, Mais ты и я, certainement, мы больше всего в нем нуждаемся. toi et moi, on a plus besoin de Dieu. Амен. Амен. Это мы. Он в нас нуждается, да, но мы больше в нем Il нуждаемся. a besoin de nous, mais nous, on a plus besoin de lui. Аллилуйя. Аллилуйя. Пусть Бог укрепляет нас. Que le Seigneur nous Сейчас будем fortifie. молиться. Et nous allons prier. Ты знаешь, в какие у тебя ситуации, какие-то сражения есть. Tu sais c'est quoi tes situations, c'est quoi tes Но combats. молись Богу. Mais prie Dieu. Господь, я хочу снова гореть для тебя. Seigneur, je veux encore brûler pour toi. Боже, я хочу гореть для тебя. Je veux brûler Я pour хочу toi. служить тебе. Je veux te servir. Я чувствую, я стал теплым. Je sens que je suis devenu Я tiède. стал теплым. Je suis devenu tiède. Это не мое состояние. C'est pas mon Библия état. говорит, не будь теплым. Или холодным, или то я тебя как, извергну. La Bible dit ne sois pas tiède, sois ou bien tu es froid. Это ou самое bien tu es chaud. худшее, самое опасное. Ce qui est de plus dangereux, Быть теплота. c'est être tiède. Конечно, это лучше, потому что хочешь что-то еще, но это не состояние, в котором ты должен долго оставаться. Bien sûr que c'est mieux que ça, mais ce n'est pas l'état dans lequel tu dois être pendant longtemps. Нет. Non. Поэтому давай будем молиться. Voilà pourquoi nous allons prier. Бог здесь, Dieu est parmi nous. и Он с нами, Il est avec nous. и Он с тобой. Il est avec toi. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur Dieu, nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь Бог. Nous te remercions, Seigneur Dieu. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим за Твое Nous te присутствие. remercions pour ta présence. Благодарим за Твое Слово. Nous te remercions pour ta parole. Божье постоянство, Dieu, pour la constance, дисциплина. la discipline. Я молюсь об этом, Боже, для Твоего народа. Je prie pour cela, pour ton peuple. Я молюсь об этом, Боже, для себя самого. Je prie pour moi-même, Seigneur. Постоянство, Господь. La constance, О, Seigneur. постоянство в Слове. La constance dans la parole. Постоянство в общении. La constance dans la Постоянство в communication. молитве. La constance dans la В prière. преломлении хлеба. Dans la fraction В du pain. проповеди Евангелия. Dans la prédication de Постоянство l'évangile. в том, чтобы поддерживать огонь, Господь, в церковь. La constance, je veux soutenir le feu dans l'église. О, Господь Бог, О, Сeigneur мы Dieu. стоим пред Тобой. Nous sommes devant Дух toi. Святой, наполни нас. Esprit Saint, remplis Дух nous. Святой, наполни свою Esprit церковь. Saint, remplis ta Дух église. Святой, наполни свою церковь. Esprit Saint, remplis ta Наполни église. каждого из нас. Remplis Чтобы chacun наша d'entre nous. теплота ушла. Мы хотим гореть. voulons Мы être en feu хотим pour toi. гореть. Nous voulons être Мы en не feu хотим, pour может toi. быть, оставаться теплыми. Nous voulons pas être Боже, tièdes. мы не хотим оставаться теплыми христианами. pas demeurer des chrétiens Боже, мы не хотим tièdes. оставаться христианами, которые имеют корни, но Voulons не постоянные. Nous voulons être des chrétiens qui ont des racines Господь, et la мы хотим constance. Seigneur, nous иметь voulons корни avoir la, и быть les racines постоянными. et demeurer Корни и постоянство. la racine et la Корни constance. и постоянство. La racine et О, la constance. Господь Бог, Oh Seigneur Dieu, мы нуждаемся в Тебе. nous avons besoin de toi. Дух Святой, помоги нам. Esprit Saint, aide-nous. Дух Святой, помоги свою церковь. Esprit, aide ton église. Дух Святой, помоги свою церковь. Esprit Saint, aide Дух ton Святой, église.
помоги свою церковь. Esprit Saint, aide ton О, église. помоги нам, Дух О, Святой. aide-nous, Ты Esprit Saint. здесь. Tu es parmi Ты nous. здесь, Tu Дух es parmi Святой. nous, Esprit Ты Saint. здесь, Tu Дух es Святой. ici, Esprit Ты Saint. здесь, Tu Дух es Святой. ici, Esprit Saint. Ты здесь, Tu Дух es ici, Святой. Esprit Saint. Мы нуждаемся в Тебе, Nous Дух avons besoin Божий. de toi, Esprit de Мы Dieu. хотим гореть. Nous voulons- Мы хотим, чтобы nous Твой voulons огонь, qu'on он горел fasse в нас. Nous voulons qu'on Чтобы fasse огонь feu Святого en nous. Духа горел в нас, Que Господи. le feu du Saint-Esprit Чтобы puisse огонь был brûler. внутри церкви. Que les Огонь feux soient Святого à l'intérieur. Духа. Les- Огонь Духа Le Святого. feu du Saint-Esprit. О, Господь, спасибо Oh Тебе. Seigneur, merci. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions. Прославляем Тебя. Nous te déclarons. Прославляем Твое имя. Alléluia, nous adorons ton nom. Прославляем Тебя. Nous adorons ton nom. Господь, Seigneur Dieu, мы не хотим просто создавать шум. nous ne voulons pas faire seulement du bruit. Мы не хотим, Боже, просто иметь много действий. Nous ne voulons pas juste avoir beaucoup При d'actions. этом терять сущность. Et en cela Терять perdre именно la общение nature, Духа с la Богом. communion avec l'Esprit de Dieu. Терять, Господь, Божью молитву. Perdre Господи la Боже, я prière. молюсь об этом для Твоей Seigneur, церкви. je prie pour Я ça dans молюсь об l'église. этом для моей жизни. Je prie pour ma Я vie. молюсь об этом для моей семьи. Je prie pour ça Я pour ma молюсь об этом для famille. каждого человека, Je prie Господи pour Боже. chaque personne, Чтобы Seigneur. молитва вернулась в нашу Que la жизнь. prière Чтобы revenue dans notre молитвы vie. вернулись, la Господь. prière Чтобы revienne. дух молитвы Que l'esprit de la вернулся в prière нас. revienne en Дух nous. молитвы. L'esprit de Дух prière. молитвы. L'esprit de prière. Дух молитвы. L'esprit de prière. О, Господь, спасибо Тебе. Oh Seigneur, nous te remercions. Мы прославляем Тебя. Nous Мы прославляем Тебя, nous Господь. t'adorons. Мы прославляем Тебя, Nous Иисус. t'adorons. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, дорогие, Et bien-aimé, постоянство. la constance. Постоянство. La constance. Постоянство. La constance. Оно нам нужно. Nous en avons besoin. Знаете, Бог любит тебя. Dieu t'aime. Он любит меня. Dieu m'aime. Цель Бога, L'objectif чтобы de мы Dieu. снова вернулись к Que Нему. nous revenons encore à lui. Все возможно. Tout est Все possible. пред тобой открыто для Tout est этого. ouvert devant toi. Нет ограничений. Il n'y a pas de limite. Нужно гореть для Бога. Il faut brûler pour Dieu. Для дисциплины Pour la discipline, иногда нужно себя вначале заставить. il faut d'abord essayer au début Иногда de ты должен forcer. заставить себя что-то делать. Tu dois t'efforcer à faire А quelque через chose. время Avec ты le temps, уже идешь как норма. tu vas aller maintenant comme la norme. Mais вначале иногда ты можешь себя Au заставить. début, tu dois t'efforcer. Аминь. Amen. Поэтому, пожалуйста, Voilà pourquoi, если s'il vous ты plaît, потерял молитву, Et si tu as perdu la prière, начни. Comment? Заставь себя встать. Force-toi à te Заставь mettre себя debout. уединиться. Force-toi Нету à mettre de места. côté, il n'y a pas un endroit. Закройся в туалете. Ferme-toi dans les toilettes. Молись il y a pas là. там. Prie là-bas. Как есть. Comme ça y est. Нету, выходи на улицу. S'il n'y a pas la Тут place, слава Богу, sors dans la парков rue. много. Выходи в парк. Va dans un Найди parc. место, садись в парке. Trouve-moi, Молись assois-toi. в парке. Prie dans le parc. Опять вернись. Reviens Вкус общения с Богом. avec le goût de la communion avec Вернись к Dieu. Богу. Reviens à Dieu. Это общение с Богом. Cette communion avec Dieu. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо тебе, Господь Иисус, Merci Seigneur Jésus за Твое Слово. pour ta parole. Аминь. Amen. И сейчас время для наших пожертвований. C'est le temps de nos offrandes et de nos aumônes. Я скажу следующее. Je dirai ce qui suit. Постоянство не только в духовной жизни. La constance n'est pas seulement dans la vie spirituelle. Когда говорю духовную жизнь, я имею в виду то, что мы думаем сами, молитва и так далее, и так далее. Садитесь, пожалуйста. Et quand je parle de la vie spirituelle, je parle de ce que nous pensons. Деньги – это тоже очень духовно. L'argent est également très spirituel. Знаете почему? Vous savez pourquoi? Для меня самый большой пример – это всегда Христос. Pour moi, un grand exemple, c'est toujours le Christ. Но Христос в своем земном служении Mais Jésus-Christ, dans sa marche terrestre, оказывается, что у него были деньги. ça veut dire qu'il avait l'argent aussi. Мы читаем в Библии, Nous lisons dans la Bible что люди собирали деньги. que les gens amassaient de Ну, l'argent. бросали деньги. Откуда Иуда воровал? Из тех денег, которые люди давали. Où Judas volait de l'argent que les gens Если donnaient. Иисус Христос Si Jésus-Christ, самая духовная личность, которую могла быть, la plus grande personnalité qui était spirituelle, в его служении нужны были деньги, dans son ministère, on avait besoin d'argent. то я думаю, Et je pense, я далеко от Христа. je suis loin de Jésus-Christ. Поэтому нам тоже финансы нужны. Voilà pourquoi nous aussi, nous avons besoin de finances. Но в финансах также Mais dans les finances, я хочу говорить о постоянстве. je veux parler de la constance. Я хочу говорить о Je постоянстве. veux parler de la constance. Знаете, дорогие, Ça veut dire, bien aimé, наши деньги notre argent,
Наши десятины, наши пожертвования. nos dîmes, nos offrandes, Это также постоянство. c'est aussi la constance. Почему мы думаем, Pourquoi nous pensions, что я работаю где-то, je travaille quelque part, я с постоянством получаю зарплату, с постоянством, je допустим, reçois mon salaire avec une constance, но я без постоянства даю десятину. mais sans la constance, je donne la dîme. Но я с постоянством получаю мои деньги. Mais je reçois mon salaire de façon constante. Вы понимаете, о чем речь Vous comprenez идет? de quoi on parle? Знаете, огонь, о котором мы говорим сегодня Vous savez, здесь, le feu dont nous parlons ici, сыны Садока, les filles de Tzadok, они поддерживали огонь. ils étaient en train de soutenir, de garder le feu. Точно так же De la même façon, в церкви dans l'église, мы должны поддерживать nous devons soutenir жизнь церкви, la vie de l'église, материальная сторона жизни церкви. le côté matériel de la vie de l'église. Мы сами знаем, Nous savions avec был ковид, il y avait la было Covid, всего. il y avait tout ce que nous savions. Мы продолжаем собираться. Nous avons continué à nous И réunir. не секрет, во время ковида Et ce n'est pas un secret. Au moment de la мы Covid, продолжали оплачивать здание, это договор. nous avons continué à payer pour la bâtisse. Мы не Le contrat. собирались, Nous nous мы réunions pas. продолжали оплачивать. Nous continuons à payer. За все это время De ковида tout ce temps de Covid, наш хозяин, слава Богу за него, notre propriétaire, Dieu merci pour он нам lui, дал один месяц бесплатно. il nous a donné une fois un mois gratuit. Мы благодарны ему за это. Nous le remercions pour Это ça. очень ценно. C'est valeureux. Но мы платим. Mais nous payons. И не уменьшилось. Et cela n'a pas diminué. Наоборот, увеличилось. Bien au contraire, ça a Условия augmenté договора. selon le contrat que nous avons. Вы понимаете, о чем речь идет? Comprenez de quoi on parle? И я лично, как христианин, Et moi, personnellement, comme вопрос chrétien, финансовый никогда я не стесняюсь. je n'ai jamais honte d'une question par Потому rapport что aux finances. я верен в этом. Parce que je suis fidèle en cela. Меня всегда удивляет, Je suis toujours étonné когда христиане quand les chrétiens, полгода его нет в церкви. pendant 6 mois, il n'est pas à l'église, И он приходит. et il vient. Слава Богу, наша церковь, аллилуйя, слава Богу. Gloire à Dieu, notre église, alléluia. И я на него смотрю. Et je le regarde. Я думаю, ну пока тебя не было, нас же могли и отсюда выгнать, потому что меня оплачивали. Ты же часть этой церкви. Je dis, mais pendant que tu n'étais pas là, on pouvait nous chasser d'ici parce que toi, tu es une partie de cette église. Твои деньги тоже нужны в этой церкви. Ton argent, on a également besoin pour cette église, Чтобы оплачивать все. pour tout payer Чтобы церковь развивалась. et pour que l'église se développe. А святые Божьи люди, Bien aimé, честно, а если бы я только был в служении Богу, если бы я не работал нигде, en vérité, si j'étais seulement dans le ministère de Dieu et je ne travaillais pas nulle part, вы понимаете, vous comprenez de quoi? о чем речь идет? De quoi on parle? Если бы я не работал, если бы я не работал, если я только вот в церкви служил, Si je ne travaillais pas, je travaillais seulement à l'église à 100%. а мы хотим, чтобы пастор служил Богу, чтобы полное время, пастор, а где твои, а кто, я же тоже хочу кушать. Et toi, tu veux que le pasteur soit à 100%. Mais où est ta discipline? Moi aussi, je veux manger. Я не говорю, чтобы там, я просто показываю практическую сторону денег в церкви. Je ne suis pas en train de dire de me donner l'argent, je suis en train de montrer le côté pratique de la vie financière. à l'église. Смотрите, я пастор, Regardez, je suis le я pasteur, служу, как и вы, je sers comme vous, я готовлюсь проповеди, je prépare я les делюсь, prédications, je partage, я еще даю десятину, je donne aussi la dîme, я жертвую. je sème. Церковь, вы где? L'église, vous êtes où? Амин. Amen. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. И десятина Et la dîme не нужно ждать, я когда буду получать 2000, нет. ne veut pas attendre quand tu vas avoir 2000. Ты получаешь 10, Tu reçois 10, ты даешь десятину из 10. tu donnes les 10% de ce que tu as reçu. 20 от 20. Si tu reçois 20, de 20, Потому что если ты не научился за 10 давать, поверь мне, хоть 2000, ты еще дай Бог тебе еще 10 тысяч дали. Ты скажешь, за что такие 1000 дата вышел, за что? si tu n'as pas appris avec 20, et si on te donne 10 000, tu as dit quoi? Je vais donner la dîme, $1000 de 10 000 quoi? Церковь,
l'église. Nam нужно вернуться. Nous avons besoin de Где наша retourner. жертвенность? Où est notre sacrifice? Если я говорю, что десятина это то, что положено Богу, а где наши пожертвования? Ну, вот, давайте так. Et si je parle de la dîme, c'est ce qui est à Dieu que nous devons donner. Mais où sont nos offrandes? Возможно, скажешь, что десятина это Ветхий Завет, это закон. Tu vas dire peut-être la dîme, c'est l'Ancien Testament, c'est la loi. Это такая тема. C'est ce genre de thème. Но читайте внимательно Библию. Mais lis attentivement la Bible. Евангелие от Иоанна, L'évangile de Jean, первую главу. le premier Написано, chapitre, что il est écrit, закон был дан через Моисея. la loi a été donnée au travers de Moïse. Благодать и истина La grâce et la vérité, пришли через Иисуса Христа. ils sont venus au travers de Jésus-Christ. Это Писание? C'est la Писание. parole? Oui, c'est la parole. Закон был дан через Моисея. La loi a été donnée par Благодать и истина Maroc. через Христа. La grâce et la vérité par Jésus-Christ. Десятина была до Моисея. La dîme était avant Moïse. Аминь. Amen. Святые, то есть, Bien-aimé, когда люди это вот Писание, то есть мы не можем говорить, что это мы примем благодать, был дано, благодать через Христа, а закон был дан через Моисея. А десятина это не часть закона. et nous ne pouvons pas dire que nous allons recevoir seulement une partie, que la grâce a été donnée par Jésus. Десятина еще Мелхиседек, Авраам и так далее. Et la dîme, c'était bien avant la loi, c'est Melchisedec. Поэтому Voilà христиане, pourquoi, дорогие, bien-aimés frères et sœurs, постоянство la constance также в финансах. doit être également dans les finances. Постоянство даже в La финансах. constance est dans les finances. Чтобы церковь Pour развивалась. que l'église se développe. Нам нужно обновить столько всего, нужно церковь обновить. Nous avons besoin d'acheter beaucoup de choses pour l'église pour renouveler. Но я знаю, Mais je sais что Бог дает деньги. que Dieu donne l'argent. Почему я знаю? Pourquoi je sais? Потому что они у тебя, если деньги Parce que находятся. c'est toi qui as l'argent. Бог, знаете, как я говорю, что потолок, а Вова тогда говорит, что все как уберет весь потолок, чтобы прямо с неба вот завалить, это нет. Quand le plafond, qu'on enlève le plafond, que l'argent vient du ciel. Non. Бог дает деньги Dieu donne l'argent через тебя. au travers de toi. Значит, Ça veut dire когда que тебя благословили $10, quand on t'a béni $10, ты заработал там $50, tu as gagné Бог $50. учитывает, что вот в этих $5, которые из 10 твои, они придут домой. То есть Бог знает наши нужды, и Он восполняет твои нужды. Et Dieu, quand tu as reçu l'argent, doit connaître nos besoins. Il s'occupe de tes besoins. Il s'occupe également des besoins de l'église. Я скажу даже больше. Je disais encore plus. Для меня служитель. Pour moi, comme Я не serviteur, уважаю тех служителей, которые не верны в даяниях десятинах. je ne respecte pas les serviteurs qui ne sont pas fidèles dans les dîmes et dans les aumônes. Я их просто не уважаю. Moi, je ne les respecte pas. Скажешь, как пастор так может говорить? Je dis comment pasteur peut dire comme ça? Потому что служитель, Parce qu'un serviteur, ты первый человек, который должен заботиться о своем доме. c'est la première personne qui doit être dans ta maison. Который как заботится о своем доме. Это как у тебя, ты хозяин дома, ты Comme chez муж, toi, там, tu es le ты хозяин propriétaire, дома. tu es le propriétaire de la Ты же о maison. своем доме заботишься. Ну, как, Tu ты не будешь t'occupes de ждать, ta пока maison. сосед придет. Это же твой дом. Tu vas attendre quoi? Le voisin vienne, c'est ta maison. Служитель, Le это serviteur, тот, для которого церковь, это его церковь, прежде всего. c'est celui que l'église, c'est d'abord son église. Это его церковь. C'est son église. И где твоя десятина? Où est ta dîme? Для твоей церкви. Pour ton église. Где твои приношения? Où sont tes Для offrandes? твоей церкви. Pour ton église. Церковь живет L'église и vit духовно, et spirituellement и материально. et Они matériellement. идут вместе. Et ça marche ensemble. Поэтому не удивляйтесь, что я вам сегодня сказал о деньгах таким образом. Voilà pourquoi ne sois pas étonné que je parle de l'argent de cette façon. Мы же понимаем, что микрофоны с неба не падают. Nous comprenons que les microphones ne tombent pas du ciel. Мы в магазине покупаем. Nous devons les acheter dans les А с каких magasins. денег? Avec quel argent? С твоих, с моих денег. Avec ton argent, avec mon argent. Не, от Божьи деньги. Non, de l'argent От de Божьих Dieu. денег, да. Oui, Божьи l'argent деньги, de это Dieu. же твои деньги, они есть Божьи. L'argent de Dieu, c'est ton argent qui est l'argent Просто de Dieu. Божьи деньги, пока они у тебя находятся, дай их, пожалуйста. C'est l'argent de Dieu qui se trouve toi. Я Donne прошу cet вас, argent. Je te дорогие demande, братья и сестры, chers frères et все, sœurs, которые Божьи деньги держат у себя, ceux qui gardent l'argent de Dieu верните chez eux, Божьи деньги. ramenez l'argent de Dieu. Пастор в церкви объявил, верните Божьи Le деньги, pasteur a fait пожалуйста. l'annonce. Ramenez l'argent de Dieu que vous détenez. Пожалуйста, S'il vous plaît. сегодня пойдите домой, Aujourd'hui, allez à la maison. посчитайте свои десятины, Comptez vos dîmes. посмотрите, Regardez. пожалуйста, в следующее S'il vous plaît. воскресенье Le prochain мы с dimanche. вами возвращаем Божьи деньги, которые у нас Vous et moi, находятся. nous retournons l'argent de Dieu que nous avons gardé. Аминь. Amen. У вас такой пастор простой, еще есть, это же наша церковь. Vous avez un pasteur comme ça qui est simple, c'est notre église. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout.
Zaidi ngeli kaida ni bayus потому что я себя знаю. Pour l'argent, je n'ai jamais peur parce que je me connais. Поэтому я знаю, что Бог благословляет церковь. Voilà pourquoi je sais que Dieu bénit l'église. Бог благословляет твою жизнь. Dieu bénit ta vie. Но будь верен в десятинах. Mais sois fidèle dans les dîmes. Будь верен в даяниях. Sois fidèle dans Если скажешь, dans les все равно offrandes. это закон, мы в благодати. Et si tu dis c'est la loi, nous sommes dans la grâce. Если пойти даже в эту сторону, Et si tu vas dans cette direction, хорошо, я с тобой согласен. je suis d'accord avec toi. Если десятина закон дает 10%, Si la dîme c'est la loi, tu donnes 10%. благодать всегда больше, чем закон. La grâce c'est plus que la loi. Дай больше. Donc tu donneras plus. Амин. То есть, поймите, люди, они ищут, как вы спрятаться. Ну, что там. Vous savez, les gens cherchent comment se cacher, que ce soit là-bas, que ce soit ici. Благодать. La grâce, Удали тебе одну здесь, on te tape par l'autre joue, другую поставь. tu donnes l'autre joue. Попросили одну рубашку, On demande une дай и chemise, вторую. tu donnes et la deuxième. Хорошо. C'est une bonne chose. Сказать тебе десятину. On te parle de la dîme. Нет, это закон. Я не Non, c'est la хочу, я loi. не под законом. C'est la loi. Господи, спасибо за таких людей. Merci Seigneur pour ce genre de Они не под personnes. законом. Ils ne sont pas par la loi. Тогда больше давай. Donne plus alors. Но никак не меньше. Mais pas moins. Никак не меньше 10%, потому что это благодать. Parce que c'est la grâce. Вы понимаете? Vous comprenez? О чем это говорит? De quoi cela peut veut Это dire? наша как испорченность, да? Человеческая испорченность. Ce fait que la personne, elle est déjà... À l'intérieur de lui, il n'est plus bon. C'est ça. C'est la nature humaine dans le fond. c'est la nature humaine. Мы не хотим. Nous ne voulons pas. И мы ищем, как мы cherchons- обойти эту тему. Comment esquiver ce thème? И мы находим какой-то там проповедь, там где-то пятый назад какой-то проповедник сказал, вот он сказал. Nous recherchons une prédication que quelqu'un dit, voilà lui il a dit. Святые. Bien-aimé. Поэтому мое слово ко всей церкви. Voilà pourquoi ma parole à toute l'église. Потому что как пастор я вижу, что мы не верны в десятинах своих. Comme pasteur, je vois que nous ne sommes pas fidèles dans nos Я их dîmes. не смотрю, скажем, они, которые считают, они знают, но я знаю, что мы не верны в десятинах. Je ne regarde pas tout le temps, mais ceux qui comptent, ils le savent, mais je le sais, je le dis. Давайте будем верны в десятинах своих. Et nous allons être fidèles dans nos dîmes. Давайте будем верны Богу в даяниях. Nous allons être fidèles à Dieu Не dans чувствуй nos себя offrandes. оскорбленным, да, как, если у тебя ничего нету, что тебе нормально. Ne te sens pas touché parce que si ça ne te concerne pas, tu n'as rien. Но если ты знаешь, Mais si tu sais что ты одолжил, et que tu dois, настолько Бог был серьезен в десятинах, что в Ветхом Завете даже люди, если ты задолжал десятину, надо было отдавать еще 15, le quart, еще четверть, да? 25%. Еще 25, да? Да, еще надо было еще давать 20%, если ты задолжал, это в Библии. C'est dans la Bible, si tu devais donner le Насколько Бог был серьезен к этим вопросам. Dieu est tellement sérieux sur ces genres de questions. Дорогие братья и сестры, Bien-aimés, chers frères et sœurs, давайте будем доверяться Богу et nous allons commencer à faire и confiance à будем Dieu. верными Богу и своей церкви. Et nous allons être fidèles à Dieu et à son Église. Таки слова написано в Евреям 3 главу, наверное, стих 4. Dans Hébreux 3, 4, Что каждый дом que chaque maison устраивается кем-либо. peut être bâtie par quelqu'un d'autre. Но Господь Mais Seigneur, создал все. c'est lui qui a tout bâti. Я не знаю, если... То есть, о чем речь идет? De quoi on parle? Бог все сотворил, Dieu конечно. a créé tout, Но каждый дом, mais chaque maison он устраивается кем-либо. est établie par quelqu'un. Наш дом, Notre maison, он устраивается нами. il est établi, Он il est нами arrangé par nous. устраивается. C'est nous qui l'arrangeons. Амин. Amen. Наш дом нами устраивается. Notre maison, c'est nous qui l'arrangeons. Амин. Amen. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Мы Seigneur. можем жертвовать таким образом, но мы также можем жертвовать онлайн, On пожалуйста. va également s'aimer en ligne. Мы жертвуем для себя здесь, для церкви, десятин пожертвований здесь. Тут это для Украины. Là-bas, c'est pour lui. Я думаю, что скоро я попрошу, чтобы те, которые деньги, нам дадут отчет, что мы уже сделали, мы вам расскажем, сколько мы получаем, что мы давали, какую помощь мы оказали, мы вам расскажем. Я думаю, что в ближайшее время они почитают, ну, дадут мне отчет, мы сможем все показать здесь. Et je pense qu'à un certain moment, je vais demander à ceux qui s'occupent des finances de nous donner le compte rendu de ce que nous avons récolté pour l'Ukraine, qu'est-ce que nous avons fait, qu'est-ce que nous avons donné. Amen. Amen.
Dzielić z drugimi. Partage avec les autres. Dzielić z Ukrainą. Partage avec l'Ukraine. Dzielić z Mołdawią. Partage avec la Moldavie. Dzielić z Rosji. Partage Dzielić avec z la drugimi. Russie. U ciebie jest Partage ciut avec dzielić. les autres. Si tu as un peu, partage. Dzielić, nie żywi dla siebie. Partage, ne vis pas pour toi-même. Dzielić. Partage. Dzielić. Partage. Dzielić. Partage. Нужди. Les besoins. Всегда будут нужды. Il y aura toujours des besoins. Иисус сказал, даже бедный всегда будет иметь при себе. Jésus a dit que même les pauvres, vous allez les avoir avec vous. Всегда будут какие-то, то есть нужды всегда будут. Il y aura toujours des besoins, toujours Но des даже при personnes твоей qui ont нужде, besoin. Même dans tes besoins. вспомни последний раз. Даже я не говорю о десятинах, я не говорю за Богу. Je parle même pas de Dieu, même de... Когда ты даже кого-то просто благословил. Quand tu as donné quelque chose à Просто благословил кого-то, Juste просто bénir благословил. quelqu'un. Juste bénir quelqu'un. Вопрос не в размере. La question, c'est pas le montant. Вопрос в, это как сказать, ну, отношение, желание. C'est la réponse, c'est... И я это говорю, я говорю и для моих братьев и сестер, которые с Украины, которые здесь. Je parle pour toi et je parle aussi pour mes frères et sœurs qui sont ici de l'Ukraine. Чтобы мышление поменялось. Et que la mentalité puisse changer. Если ты уже устроен более-менее, убери мышление, что я тут как беженец. Ты уже полноправно, ты работаешь, ты чуть-чуть, меняй мышление уже. Ты уже участвуешь, помоги даже кому-то уже, хоть чуть-чуть. Et si tu es déjà là, que tu as déjà trouvé un emploi, que tu travailles, change la mentalité. Ne sois pas celui qui demande Это важно. aider quelqu'un d'autre. C'est important. Освободиться от того, что, знаете, иногда мы можем это держать долгое время. Когда ты уже работаешь, все уже устроено, дом, ты живешь как те, которые тут давно живут. Но ты же думаешь, я беженец. Нет, оно должно меняться. Et tu dois changer la mentalité parce que quand tu habites déjà, si tu travailles, tu dois être maintenant comme tout le monde. Change la mentalité. Кому ты можешь помочь? Tu peux aider quelqu'un d'autre. Ты можешь кому-то помочь. Tu peux aider quelqu'un. Ты можешь кого-то благословить. Tu peux bénir quelqu'un. Там кто остался, отправь ему там, $50, $25, отправь ему. Это мало возможно, ты скажешь как, отправь ему. То есть сделай этот жест, этот шаг. Et quelqu'un qui est là-bas, aide-le, donne, fais ce geste. Не живи только для себя. Ne vis pas seulement pour toi-même. Все это мы оставим это какой-то день. Tout cela, nous laisserons ça Мы un jour. оставим это все Nous какой-то день. laisserons cela, tout ça un jour. Конечно, мы сами не сможем сказать, что я оставил, но другие заметят, что ты все оставил. Mais les autres, nous n'allons pas dit nous-mêmes, mais les autres vont remarquer que nous avons... Когда я уйду, Quand je partirai, заметят, что пастор это оставил, он взял, свои туфли не взял, тот не взял твою Библию не взял. Я останется здесь все. tu vas remarquer que le pasteur n'a pas pris ça, il n'a pas pris sa bille, il n'a pas pris ses chaussures. Nous allons tout laisser. Конечно, я не знаю, кто будет вести в это время, я не Je знаю. ne sais pas qui va conduire en ce moment-là. Кто будет делать мое, как его называется? Horizon funèbre, как называется? Когда я умру, кто-то будет служить, я не знаю кто. Je ne sais pas quand je mourrai, qui Но, va faire. повторяю, по поводу цветов. Je répète, par rapport, Мне цветы, короче, слова при жизни. par rapport aux frères, les fleurs, donnez-moi les При bonnes жизни. paroles Не pendant que подходите sont ко мне, я там лежу. О, пастор, как я тебя люблю. Я встану. Ne venez pas me dire, pasteur, comment je t'aime. Je veux me mettre debout. При жизни. Pendant Пастор, que вот je suis тебе vivant. цветы. О, Pasteur, спасибо. voici les fleurs. Merci. При жизни. Мне, когда умру, умру. Quand je suis mort, je suis mort. Я хочу чувствовать сейчас. Je veux sentir maintenant. Но я не собираюсь стать... Это долгая песня. Je ne m'apprête pas à mourir. Это там. C'est là-bas encore loin. Бог знает. Dieu sait. Аминь. Amen. Давайте помолимся. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь Иисус. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Поклоняемся Тебе, Nous Иисус. t'adorons, Seigneur. Поклоняемся Тебе, Царь Царей. Nous t'adorons, le Lord de Lords. Возвеличиваем имя Твое. Nous élevons ton nom. Господь, спасибо Тебе за Твою церковь, Seigneur, merci pour ton за église, Твой народ, pour ton за peuple, каждого, pour chacun кто d'entre здесь и nous кто qui est онлайн. ici, et ceux qui sont en ligne. Спасибо, что Ты, Боже, Ты просто говорил с нами сегодня. Merci que tu as parlé avec nous. Я благословляю имя Твое, Je Иисус. bénis ton nom, Jésus. Я благословляю имя Je Твое. bénis ton nom, Jésus. Благословляю каждого. Je bénis chacun. Боже, Ты видишь нужды каждого. Seigneur, tu vois les besoins de Я chacun. молюсь, чтобы Ты восполнил нужды каждого. Prie pour que tu puisses Чтобы remplir нужды les besoins, каждого были восполнены. que les besoins des И autres sont особенно, remplis. Боже, я молюсь. Et surtout, Seigneur, je prie Я молюсь, Господь, чтобы люди имели Твое благоволение. que les gens puissent avoir Они имели ta Твое grâce. благоволение. Qu'ils puissent avoir ta И grâce. также благоволение людей вокруг них. Et que la grâce des gens Благоволение, soit куда donnée. они ходят. Là où ils vont. Господь, мы благословляем каждого. Nous bénissons chacun. Чтобы, Боже, были работы Et для qu'il y ait людей. un travail. Господь, Боже, они могли найти жилье. Qu'ils puissent trouver la maison. Все нужды восполнялись. Qu'ils puissent avoir tous les besoins Господь remplis. Бог, Seigneur Dieu, молюсь, чтобы кто нуждается в исцелении, он был je исцелен. prie que celui qui a besoin Во de guérison имя soit guéri. Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Отец, мы благодарим за эти финансы. Père, nous te remercions pour cette finance.
Мы благословим эти десятины Nous приношения. bénissons pour ces dîmes et ces aumônes. Мы также, Боже, молимся Nous pouvons prier за те également приношения десятины, Боже, которые онлайн, которые pour через les интеракт. dîmes et les aumônes qui sont donnés par Interact en ligne. Благослови свой народ. Bénis ton peuple. Я молюсь, Je prie чтобы твой народ процветал. que ton peuple puisse avoir du succès financier. Чтобы твой народ процветал. Que ton peuple puisse avoir du Чтобы succès твой народ financier. процветал. Qu'il puisse avoir le succès Потому financier. что процветающий народ Божий Parce que le peuple de Dieu qui a le succès это financier, процветающая церковь. c'est l'église de Я Dieu succès. провозглашаю процветание народа твоего. Je déclare le succès Процветание financier pour твоего ton peuple. народа. Je Во déclare имя le Иисуса succès Христа. financier pour ton peuple. Au nom de Jésus-Christ. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire Дайте à Богу Dieu. славу. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо. Дорогие Merci, братья и сестры, frères et sœurs. если вам какие-то слова стали такими, а некоторые слова, возможно, они вас так порезали сильно, какие-то слова, Il y a des paroles qui vous ont blessé, qui они вам touché, очень сильно, ну вот, qui vous ont touché vraiment. я не каюсь, Je ne me réponds pas. потому что Слово Божье. C'est la parole de Dieu. Амин. Я не каюсь за это, ни за что Je я ne не me каюсь. réponds pas pour ça. Это Слово Божье сегодня я говорил. C'est la parole de Dieu que j'ai partagée Amen. aujourd'hui. Amen. Амин.